사랑과 은혜가 풍성하신 거룩하신 하나님 아버지 Святой 감사합니다. Бог, Отец наш Небесный, полный любви и благодати, благодарим Тебя. 십자가에 흘리신 보혈로 저희들 구속하시고 주님의 몸된 교회 가운데 참여케 하심을 감사합니다. Также благодарим Тебя, Господь, что Ты искупил нас драгоценной кровью, пролитой на кресте, и сделал нас причастниками Церкви Твоей Божией, являющимся телом Христовым. 소망에 합당한 삶을 살아가도록 주님의 말씀으로 저희의 삶을 인도하여 주시옵소서. Дай нам, Господь, жить достойно вот эту надежду на Царство Небесное. Веди нас, Господь, Словом Твоим Божиим. 오직 주님의 말씀에 순종함으로써 주님 다시 만날 때에 잘하였도다 착하고 충성된 종이라는 기쁨의 말을 들을 수 있도록 은혜 베풀어 И дай Твою 주시옵소서. благодать, Господь, жить навсегда по Слову Твоему Божьему, жить в послушании, чтобы, когда мы встретимся с Тобою, Ты дал нам похвальные слова и сказал: «Хорошо, добрый и верный раб мой». 이 땅에 잠시 이 땅에 있는 동안 우리가 누구이며 무엇을 하며 살아야 되는지 마음에 깊이 생각하도록 Помоги нам, 도와주시옵소서. Господь, живя в этой жизни, глубоко задуматься над тем, кто мы и как мы должны жить. 이 시간 함께하지 못한 형제 자매들 어느 곳에 있든지 더욱더 주님의 교회와 주님의 말씀을 사모하도록 일깨워 주시옵소서. И где бы ни были наши братья и сестры сегодня, Господь, дай им, Господь, пробудиться, и всегда они, чтобы стремились к Слову Твоему Божьему и к Церкви Твоей. 흩어져 있는 교회 가운데도 함께 하셔서 그들에게도 필요한 말씀을 공급하시고 새로운 ма음 주시옵소서. Даже, Господь, пребывая с церквями, расположенными в разных местах, дай им, Господь, Слово Твое Божие и обнови сердца их. 이 시간 주 성령께서 주장하여 В 주시옵소서. этот час Духом Святым руководи. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수 그리스도의 이름으로 И во имя 기도드립니다. искупившего нас и воскресшего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. Аминь. 요나서 찾겠습니다. Давайте откроем книгу Ионы. 요나서 몇 이- 군데를 함께 읽어보도록 Мы прочитаем 하겠습니다. несколько мест из этой книги. 요나서 1장 2절입니다. Первая глава, 2 стих, страница 897, книга пророка Ионы, глава 1, стих 2. «Встань, иди в Ниневию, город великий, и проповедуй в нем, ибо злодеяния его дошли до меня». 3장입니다. 3 глава, 1절, 2절 같이 1-2 읽겠습니다. стих вместе прочитаем. «И было слово Господне к Ионе вторично: встань, иди в Ниневию, город великий, и проповедуй в ней, что я повелел тебе». 요나서 4장 4 глава Ионы, 5절부터 11절까지 같이 с 5 по 읽겠습니다. 11 стихи читаем, с 5 стиха и до конца. «И вышел Иона из города, и сел с восточной стороны у города, и сделал себе там кущу, и сел под нею в тени, чтобы увидеть, что будет с городом. И произрастил Господь Бог растение, и оно поднялось над Ионою, чтобы над головой его была тень, и чтобы избавить его от огорчения его. Иона весьма обрадовался этому растению, и устроил Господь Бог так, что на другой день при появлении зари червь подточил растение, и оно засохло. Когда же взошло солнце, навел Бог знойный восточный ветер, и солнце стало палить голову Ионы, так что он изнемог и просил себе смерти, и сказал: «Лучше мне умереть, нежели жить». И сказал Бог Ионе: «Неужели так сильно огорчился ты за растение?» Он сказал: «Очень огорчился, даже до смерти». Тогда сказал Господь: «Ты сожалеешь о растении, над которым ты не трудился и которого не растил, которое в одну ночь выросло и в одну же ночь и пропало. Мне ли не пожалеть Ниневии, города великого, в котором более 120 тысяч человек, не умеющих отличить правой руки от левой, и множество скота?» 요나 선지자에게 사명이 주어지고 하나님의 말씀이 임합니다. Пророку Иону было дано вот это призвание, да, и чтобы он доносил, проповедовал слово. 너는 일어나 저 큰 성읍 니누에로 가서 그것을 쳐서 외치라. И было слово Господне ему: «Встань, иди в Ниневию, город великий, и проповедуй в нем». 니누에 성의 회개를 촉구하는 말입니다. То есть эти слова Бога, они настаивают на том, чтобы он
пошел в Ниневию и призывал к покаянию. 그런데 성경의 다른 선지자들과 달리 요나는 하나님의 뜻을 거스리고 자신이 원하는 방향으로 갑니다. Но в отличие от других пророков Библии, он пошел против Слова Божьего и убегает в другой город. 자, 니누에로 가라고 другое место. 했더니 하나님의 낯을 피해서 다시스로 가버리잖아요. Нужно было отправиться в сторону Ниневии, но он бежал от лица Бога и отправляется в Фарсис. 바다에서 큰 풍랑을 만나고 На море встречается с большой бурей, со 결국 страшной 물고기 бурей. 뱃속에서 징계로 물고기 뱃속에서 И как 3일날 наказание, 3일 밤을 지내고 구원을 받습니다. в итоге он находится в чреве кита 3 дня, 3 ночи, да, и потом получает спасение. 그러니까 물고기 뱃속에서 3일날 3일 밤을 보냈다. 이 단순한 사실 하나는 그 신약 성경에 예수 그리스도의 죽음과 부활의 예표라고 이렇게 밝히고 있습니다. Вот этот простой факт, что он находился 3 дня и 3 ночи в чреве кита, это в Новом Завете говорит о том, что это было предзнаменованием, то есть указывает на смерть и воскресение Иисуса Христа. 우리가 성경에서 예수님의 예표 혹은 그림자라고 얘기를 할 때에 И когда мы в Библии говорим о том, что это прототип или прообраз Иисуса Христа, 요나의 모든 것이 예수님의 그림자다라는 뜻이 아닙니다. здесь не имеется в виду, что все, что было в Ионе, является прообразом Иисуса Христа. 요나는 하나님 말씀에 불순종했어요. Во-первых, Иона проявил непослушание Слову Божьему. 그 징계로 사흘 낮을 큰 물고기 뱃속에서 지냈잖아요. И как наказание Божие ему пришлось 3 дня и 3 ночи находиться в чреве этого 이 кита. 사건을 예수님의 그림자라고 했을 때는 И когда мы про это событие говорим, что здесь есть прообраз Иисуса, 3일 밤 3일 낮을 물고기 뱃속에서 죽을 지경에 이르렀다가 구원받은 것, 그 사건만을 얘기하는 겁니다. здесь указывается только на событие, когда он 3 дня, 3 ночи находился в скорби, такой, чуть не умер там, да, а потом он получил освобождение, то есть получил спасение. 그 한 장면을 예수님의 예표다 이렇게 말하는 И 거예요. вот эта вот как раз одна сцена относится к прообразу Иисуса Христа. 더 이상 확대시켜서 생각하면은 잘못 이해하게 되는 Если 겁니다. идти дальше, в расширенном виде там пояснять, пытаться, да, сравнивать, это не будет неправильно. 결국 하나님께 부르짖고 구원을 받잖아요. В итоге он взывает Богу и получает 여기 спасение. 3장 1절에 보면은 В 3 главе 1 стихе. 여호와의 말씀이 두 번째 요나에게 임하니라. «И было слово Господне к Ионе вторично». 자, 불순종하는 요나를 버리시지 않고 다시 한번 사역을 할 기회를 주시잖아요. То есть Бог не оставляет Иону, да, который проявил непослушание, дает ему еще раз шанс для того, чтобы он мог дальше жить. 일어나 저 큰 석 니느웨로 가서 내가 내게 명한 바를 그들에게 선포하라. «Встань, иди в Ниневию, город великий, и проповедуй в ней, что я повелел тебе». 요나가 다시스로 도망갔던 이유는 니느웨는 이스라엘을 괴롭히는 대적이었거든요. Почему Иона решил сбежать от лица Господа в Фарсис? Потому что Ниневия – это был город вражеский для Израиля. 원수 나라의 사람들에게 회개하라고 외치고 싶지 않았어요. Естественно, Ионе не хотелось проповедовать, чтобы они покаялись, поскольку этот народ относился к вражескому. 왜냐하면 하나님이 어떤 분인 줄 요나가 알았기 때문에 그래요. Дело в том, что Иона прекрасно знал, кто такой Бог. 그들에게 회개하라고 외쳤을 때 하나님은 그들을 용서하실 것을 알았던 거예요. Он знал, что если он будет предлагать им покаяться, тогда Бог их простит. 하나님의 성품으로 미루어 봐서 틀림없이 하나님은 그렇게 하실 거라고 요나가 생각했던 겁니다. То есть, судя по характеру Бога, да, Иона точно считал, что Бог так и сделает, простит их. 원수의 회개와 구원 요나는 원치 않았던 거예요. А Иона как раз не хотел, чтобы эти враги, они покаялись и получили спасение. 여기 하나님이 너에게 명한 바를 그들에게 선포하라 그랬잖아요. Вот было сказано, встань, иди проповедуй вот то, что тебе Бог предлагает. 4절에 보면 그 내용을 간단하게 설명을 하고 И в 4 있습니다. стихе вот это содержание очень кратко объясняется здесь. 40일이 지나면 니느웨가 무너지리라. Говоря еще 40 дней, и Ниневия будет разрушена. 그들은 하나님을 믿는 백성들이 아니었는데 Вот они не были Божьим народом, который веровал в Бога.
심판의 소식을 들었어요. Ну а вот они услышали весть о суде Божьем. 그러면 자기 신에게 빌 가능성이 아주 크잖아요. Тогда большая вероятность того, чтобы они обратились к своему Богу. Да. 자, 그런데 그들이 Но вот они 하나님의 말씀을 따라서 예기치 않게 니느웨 백성들이 하나님께 회개한 겁니다. Но вот поверили ниневитяне Богу, и совершенно неожиданно для Ионы они покаялись. 회개한 그 이방인들을 하나님께서 구원하신 거예요. И Бог спасает вот этих язычников, которые покаялись перед Ним. 그 요나서는 구약 성경 중에서 가장 그 복음 전도 선교적인 내용이 담겨져 있습니다. Как раз в книге Ионы среди всех книг Ветхого Завета есть такое содержание, связанное с миссионерством, с благовествованием. 하나님을 전혀 알지도 못하던 이방인들에게도 구원의 기회, 회개와 구원의 기회가 주어질 것을 미리 말씀하신 내용이에요. То есть это содержание говорит заранее о том, что этому народу, языческому народу, который абсолютно не верит в Бога, дается шанс на получение спасения. 이제 하나님께서는 이제 두 가지 일을 하셔야 되는 거예요. И Богу нужно было сделать две вещи тут. 그게 우리가 4장에 가장 많이 읽었던 부분에 나와 있습니다. Это то, что написано как раз в 4 главе, которую мы часто читали и знаем. 자, 요나의 잘못된 생각을 바로 잡으셔야 됐습니다. Вот Богу нужно было правильно исправить, да, вот мысли Ионы, которые изначально были неправильными. 그래서 요나에게 하나님의 마음이 어떠하신지, 하나님이 죄인들을 얼마나 긍휼히 여기시는 분인가 하는 것들을 알게 하신 거예요. То есть Бог дал Ионе познать, да, какое сердце у Бога, какая большая жалость у Бога к неверующим языческим людям, народам. 방농부를 아끼는 요나에게 И вот Иона пожалел вот это растение, то есть не хотел, то есть пожалел это растение Иона. 하나님은 니느웨 백성들은 그보다 더 사랑하신다는 것을 보여주신 겁니다. Бог показал, что чем это растение, Бог намного больше любит жителей Ниневии. 그래서 요나의 생각을 바로 잡았고 그 다음에 니느웨 사람들을 구원하신 겁니다. Итак, Бог исправил неправильные мысли этого Ионы и спасает народ Ниневии. 그래서 이 시간에는 하나님이 요나에게 하신 말씀들을 우리에게 적용을 해서 함께 묵상을 해보고 싶습니다. И в этот час хотелось бы поразмышлять, да, вот над словами Бога, которые Он сказал Ионе. 하나님이 먼저 누구신가 조금 생각을 해봐요. Давайте это применим к себе и подумаем прежде всего, кем же является Бог. 자비와 긍휼이 풍성하신 분이라는 걸 밝히고 있습니다. И здесь показывается, открывается, что у Бога очень много милости, жалости, да, Он щедро на это. 니느웨 사람들을 심판하기로 작정하셨는데 То есть Бог установил, как бы, наказать жителей Ниневии вначале, 그들을 회개토록 하고 구원하잖아요. но ведь они же покаялись, и Бог спасает их. 죄인을 심판하기로 하나님이 작정하셨습니다. То же самое Бог предопределил, решил наказать грешников всех. 그렇지만 비록 더딜지라도 하나님 말씀을 듣고 순종하여 돌이키는 자에게는 Но все же, если человек, хоть и позже, он услышит Слово Божие, покается. 하나님께서 자기 자신의 뜻을 돌이키시는 분이라는 거예요. Еще раз. 하나님 자신의 뜻을 돌이킨다는 거예요. И тогда, на самом деле, Бог возвращает волю свою Божию, Он восстанавливает это. 하나님 말씀을 두려워 떠는 자들에게는 심판이 작정되었어도 하나님은 심판하시려는 자신의 뜻을 돌이키십니다. То есть, смотрите, если человек находится в страхе, да, после того, как услышит Слово Божие, но в итоге человек покается и раскается, Бог свою волю как бы восстанавливает, 그래서 возвращает. 성경은 반복적으로 하나님이 자비와 긍휼이 풍성하신 분이다, 무한하신 분이다라는 것을 밝히고 있습니다. И Бог в разных местах, то есть в Библии в разных местах говорится о том, как Бог все равно проявляет свою милость и жалость. 사울과 다윗의 근본적인 차이가 뭘까요? В чем же большая основная разница между Саулом и Давидом? 사울은 잘못하고 돌이키지 않았습니다. Саул так, в конце концов, проявив беззаконие и не раскаялся. 다윗은 사람으로서 가장 큰 죄 두 가지를 지었는데도 불구하고 하나님께 철저하게 돌이킨 사람이잖아요. А Давид, несмотря на то, что совершил 2 больших беззакония, которые человек может совершить, в итоге он покаялся перед Богом. 전능하신 하나님께서는 돌이키는 자를 이기실 수 없습니다. Всемогущий Бог, Он не может победить человека, который раскаивается перед Ним. 다른 말로 하면은 돌이키는 자는 반드시 용서하신다는 거예요. Другими словами, если человек раскается, Бог непременно его прощает. 므낫세는 많은 사람들을
온 나라를 우상 숭배로 이끌었어요. Вот был царь Манасия, который многих людей, всю свою страну повел в идолопоклонство, 그런데 вверх. 므낫세가 돌이키니까 Но после того, как Манасий покаялся, 하나님이 므낫세를 징계하지 않잖아요. 심판하지 않잖아요. Бог же не судит Манасия, да, не наказывает его. 수많은 사람을 우상 숭배로 이끌었는데도 불구하고 하나님은 그를 용서하셨던 겁니다. Несмотря на то, что огромное количество людей он вверх идолопоклонства, Бог, тем не менее, прощает его. 사도 바울도 마찬가지 인물이에요. То же самое это относится также апостолу Павлу. 예수 믿는 자를 박해했고 Он гнал верующих Христа людей 스데반의 순교에 찬성했던 и 사람인데 одобрял вот эту вот мученическую смерть Стефана. 돌이키니까 하나님이 바울을 구원하셨고 또 귀하게 쓰시기까지 했잖아요. И когда Павел покаялся, он драгоценным образом использует этого Павла и прощает его. 하나님은 돌이키는 자에게는 무한한 은혜를 베푸시는 겁니다. То есть Бог дает безграничную благодать тем людям, да, которые раскаиваются перед Ним. 시편 106편입니다. 106-й псалом. 시편 106편 106-й псалом. 106편 1절입니다. Первый стих. Псалом 106, стих 1, страница 620. «Славьте Господа, ибо Он благ, ибо вовек милость Его». 하나님께 감사하라 그랬습니다. Нужно славить Господа, благодарить Его. 하나님의 속성 중에 하나가 하나님은 선하신 분이다. Одной из особенностей Бога то, что Он благ. 그리고 그 인자하심이 영원함이로다 И 그랬어요. вовек милость Его сказано. 그러니까 이 인자하심을 어떻게 설명을 해야 Ну 될까요? как можно объяснить милость Его? 이 인자하심이 영원하다. Что эта милость, она вечна, вовек. 근본적으로 사람과는 다른 분인 겁니다. И в основе своей Бог отличается от людей. 여기 인자하심이라는 말이 하나님의 신적인 사랑을 얘기하는 겁니다. Здесь под милостью имеется в виду как раз божественная любовь Бога. 시편 108편 보겠습니다. 108-й псалом тот же смотрим. 108편 26절. 26 стих. 108-й псалом, стих 26. «Помоги мне, Господи, Боже мой, спаси меня по милости Твоей». 자, 여기도 마찬가지죠. И здесь то же самое. 하나님께서 나를 도우시는데 Если Бог помогает мне, 주의 인자심을 쫓아서 나를 구원하소서 그랬어요. Он просит также, спаси меня по милости Твоей. 여기 주의 인자심이 하나님의 사랑이거든요. Здесь под милостью Божией имеется как раз любовь Его, 성경이 Божья. 말하는 구원은 항상 하나님의 사랑에서 시작이 됩니다. Поэтому в библейском понимании спасение всегда начинается с Божьей любви. 그래서 예정이라든가 뭐 하나님의 주권이라든가 이런 것보다 훨씬 더 앞서는 게 구원의 문제에 있어서만큼은 항상 성경은 사랑에서 시작한다고 얘기합니다. А если взять предопределение там, или суверенное право Бога, всегда в Библии, говорится, что касается вопроса спасения, говорится сначала о любви Божией, оттуда исходит спасение. 교회 다니는 사람이 잘 아는 성경 구절 있지요. Вот есть один стих, который прекрасно все знают люди, посещающие церковь. 요한복음 3장 Это 16절. Иоанна 3,16. 자, 어떻게 Как там 시작합니까? начинается? 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 독생자를 주셨으니. «Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного». 자, 구원은 어디에서 시작한다고요? Поэтому откуда начинается спасение? 항상 성경을 살펴보면 애정에서 시작한다고 얘기를 한 게 아니라 사랑에서 시작한다고 돼 있는 И 거예요. поэтому всегда, когда мы читаем Библию, мы понимаем, что эта любовь, то есть спасение начинается не от вот этой теории предопределения, а от любви Божией. 하나님이 사람을 사랑하셔서 구원을 예정한 거예요. То есть Бог возлюбил человека, поэтому предопределил спасение для 그래서 него. 여기도 주의 인자심을 쫓아 나를 구원하소서 그럴 때 이 인자심이 하나님의 사랑입니다. И когда здесь говорится «спаси меня по милости Твоей», здесь под милостью имеется любовь Его Бога. 자, 로마서 2장 К Римлянам 2 глава, 4절 5절입니다. 4-5 стихи, страница 189. К Римлянам 2 глава, 4-5 стихи. Читаем. «Или пренебрегаешь
богатство благости, кротости и долготерпения Божия, не разумея, что благость Божия ведет тебя к покаянию, но по упорству твоему и нераскаянному сердцу ты сам себе собираешь гнев на день гнева и откровение праведного суда от Бога». 자, 여기 사람을 회개케 하시는데 То есть Бог ведет человека к покаянию. 한마디로 얘기하면 하나님의 사랑에서 이것이 비롯된다는 얘기입니다. То есть одним словом опять скажем, что это все исходит от любви Божией. 하나님의 인자하심이 없었다면 우리는 회개에 이르지 못했을 Вот 거예요. если бы не было бы милости Божией, мы бы и не дошли до покаяния. 하나님이 오래 참으셨고 우리를 받아주시지 않았다면 우리는 구원받지 못합니다. Если бы у Бога не было долготерпения, Он бы нас бы не принял, мы бы так и не получили спасение. 하나님은 자비와 긍휼이 풍성하신 분이다. Но у Бога есть богатство благости, кротости, милосердия, 죄인을 몹시 불쌍하게 여기시는 분이에요. то есть который очень жалеет грешников. 하나님께서 아브라함에게 가나안 땅을 약속을 해주셨잖아요. Вот Бог же Аврааму обещал ханаанскую землю. 그런데 반대로 И напротив, 가나안 사람들, 아모리 족속들은 어때요? как он- 불공정한 하나님으로 생각하기 아주 쉽거든요. наверняка, если стать на место амореев, которые заселяли эту землю, легко подумать, что Бог несправедливый по 그 отношению к 땅에서 ним. 잘 살고 있는데 그 땅을 아브라함 후손에게 주겠다고 약속을 А 하셨으니까 потому что они прекрасно живут на этой земле, а Бог обещает потомкам Авраама, что даст эту землю 가나안 им. 일곱 부족 Да? 입장에서는 불공정하게 느낄 수 И 있잖아요. поэтому со стороны вот этих 7 народов, населяющих ханаанскую землю, Бог казался несправедливым. 그런데 성경을 주의 깊게 읽어보면 그렇지 않다는 걸 알게 됩니다. Но когда мы внимательно читаем Библию, мы приходим к выводу, что Бог не такой как раз. 자, 창세기 15장 Бытие, 15 глава. 창세기 15장 16절입니다. 15 глава, 16 стих. 15 глава, стих 16 читаем. «В 4 роде возвратятся они сюда, ибо мера беззаконий амореев доселе еще не наполнилась». 자, 여기 보면은 Смотрите здесь. 약속은 되어 있지만은 Обещание-то было дано. 아브라함 4대 이후에 이 땅을 차지하게 될 거라고 얘기를 하죠. Но сказано, что в 4 роде, да, Авраам займет эту землю. 왜? 이때는 아모리 족속의 죄악이 가득 차지는 않았다. 그 말이 Потому 무슨 что 말이에요? вот мера беззакония амореев еще не наполнилась. О чем это говорит? 즉 애굽에서 400년 동안 종살이 하다가 이스라엘이 구원받고 돌아오잖아요. 가나안 땅으로. Вот смотрите, 400 лет израильский народ был в рабстве в Египте, потом они избавляются от рабства, да, и возвращаются в ханаанскую землю. 죄가 가득 차지 않았다. 그 말이 무슨 말이에요? Что означает, что беззакония еще не наполнились. 아직은 회개할 기회가 남았다. 그 말이에요. То есть имейте в виду, что еще остался шанс на покаяние. 그럼 아모리 족속에게 회개할 기간을 얼마나 주신 Так 거예요? сколько лет Бог дал срока для того, чтобы амореи покаялись? 400년 동안 주신 거예요. 400 лет как раз и был дан. 무조건 죽이신 게 아니에요. Он не просто их умерщвлял их, амореев. 400년 동안 돌이킬 기회를 주신 후에 После того, как был дан срок 400 лет для покаяния, 끝내 돌이키지 않았기 때문에 그들을 진멸하신 но в 겁니다. конце концов они так и не раскаялись, поэтому Бог умерщвляет 즉 их. 하나님은 아모리 족속의 폐역과 우상 숭배를 400년 동안 참으신 거예요. То есть Бог терпел вот эти вот как бы беззакония, идолопоклонства у амореев в течение 400 лет. 이스라엘 백성도 마찬가지예요. И это касается израильского народа 그들이 также. 얼마나 하나님께 수없이 불순종했습니까? Сколько раз они, бесконечное число раз, они проявляли непослушание пред Богом. 그들을 기다리고 Но 기다렸잖아요. Бог долго терпел их, ждал их. 그래서 ждал. 마태복음 23장에 예수님이 오셔서 И в 23 главе от Матфея, когда Иисус пришел, 선지자를 보내고 또 보냈다고 Он говорит 얘기하잖아요. о том, сколько раз я отправлял к вам пророков. 암탉이 Да. 새끼를 날개 아래 모음같이 너희를 모으려고 한 일이 몇 번이냐고 묻잖아요. Сколько раз я хотел вас собрать, вот как птица собирает под крыльями птенцов своих. 그러나 너희가 원치 Но 아니하였도다. вы не захотели. 하나님은 원치 않는 사람을 구원하지 않습니다. Поэтому Бог не будет спасать тех людей, которые не хотят. 누가 구원을 받느냐 그랬을 때에 Вопрос, кто получает спасение? 간절히 구원받기 원하는 사람에게 은혜가 베풀어지는 То есть 거예요. благодать спасения дается тем людям, которые искренне хотят получить 그래서 спасение. 개인적으로 구원받는 것은 간절히 원했을 때 가능한 И 일입니다. когда человек один получает спасение, это происходит,
когда человек искренне хотел получить. 하나님은 수없이 참으셨던 거예요. 기다리셨던 И Бог 겁니다. бесконечное число раз Он терпит, ожидает. 그것이 하나님 사랑의 어떤 크기라고 얘기할 수가 있겠죠. Здесь можно говорить о величине Божьей любви, да? 자, 그래서 아브라함 선택부터 예수 그리스도의 십자가의 돌아가심까지 얼마나 걸렸겠어요. Сколько времени прошло с того времени, как Бог избрал Авраама и до смерти Иисуса Христа на 수천 년이 걸린 거예요. кресте? 수천 년. Несколько тысячелетий, да? 수천 년 동안 그들을 기다리셨던 겁니다. Получается, в течение нескольких тысяч лет Бог ждал их. 수많은 우상 숭배와 폐역에도 불구하고 하나님은 사랑하셨기 때문에 기다리신 거거든요. То есть, несмотря на огромное количество совершенных беззаконий, идолопоклонства, Бог, тем не менее, ждал их. 아직 하나님의 심판이 이 땅에 임하지 않았습니다. Пока что еще Божий суд не совершился на этой земле, 하나님의 심판은 이미 정해져 있어요. хотя вот этот Божий суд уже определен. 노아 시대에는 물로 심판을 Во время 하셨지만 Ноя он судил потопом эту землю. 지금은 불로 심판하기 위해서 간수하시고 계시거든요. Сейчас он хранит людей для того, чтобы судить их потом огнем. 왜 당장 심판이 오지 않을까? 이 악한 세상에 Почему в этом беззаконии, в этом мире, да, не тут же совершается суд Божий? 하나님은 마지막까지 참으실 거예요. Потому что Бог до конца будет 즉 терпеть, 마지막까지 사랑을 베푸실 겁니다. то есть до конца Он будет проявлять свою любовь. 그래서 한 사람이라도 한 영혼이라도 더 많은 사람이 하나님께 돌아오기를 기다리시는 То есть 분이에요. Бог ожидает, да, чтобы еще одна душа, как можно больше людей, да, получили спасение. Он ждет 사람들이 этого. 하나님이 심판하신다고 말씀하셨는데 Люди говорят так, вот Бог сказал, что будет судить, 왜 심판하지 아직도 심판하지 않느냐고 그래요. отчего же Он тогда до сих пор не судит? 다른 말로 하면은 Другими словами, 주님이 다시 오신다고 하셨는데 если Господь сказал, что вновь придет, 2000년이 지났는데도 왜 아직 안 오시냐고 그래요. а вот 2000 лет уже больше прошло, отчего же до сих пор Его нет, 그 спрашивают. 2000년의 기간이 하나님이 우리를 사랑하는 기간이었다는 것을 모르고 있는 거예요. Просто они не понимают, не осознают, что вот этот период, до течение 2000 лет, это период любви, проявления Божьей любви к нам. 하나님은 마지막까지 А 참으십니다. ведь Бог до конца будет терпеть. 자, 베드로후서 2 Петра, 3장 9절입니다. 3 глава, 9 стих. 2 Петра 3, 9, страница 179. Читаем вместе. «Не медлит Господь исполнением обетований, как некоторые почитают то медленным, но долго терпит нас, не желая, чтобы кто погиб, но чтобы все пришли к покаянию». 사람들은 주님의 약속이 이루어지지 않는다고 생각해요. Люди думают так, что вот обещание Божие не исполняется, 더디다고 생각하는 거예요. что Он как бы медлит с этим 그런데 обетованием. 그 모든 시간은 하나님께서 기다리는 Но 시간입니다. вот все это время ожидания Богом. 아무도 멸망치 않고 다 회개하기에 이르기를 원하신다. Потому что Бог не желает, чтобы кто погиб, но чтобы все пришли к покаянию. 하나님의 사랑의 범위가 어디까지예요? И поэтому вот это объем или масштаб Божьей любви докуда доходит? 모든 사람의 То 모든 есть до 사람 всех людей. 다 회개하기에 이른다 그랬을 Он 때에 хочет, чтобы все люди пришли к покаянию. 교회당에 앉아 있는 사람뿐만 Это 아니라 касается не только людей, которые сидят в 교회당 밖에 церкви, 사람들, но и людей вне церкви. 불교도 И буддисты, 무슬림도, и мусульмане, и индуисты, и верующие 모든 사람이에요. 모든 사람. индуизма, чтобы все люди пришли к покаянию. 한 사람도 이루어지는 걸 하나님이 원치 То есть Бог 않아요. не желает, чтобы хотя бы один человек был утрачен, утерян. 그래서 마지막 순간까지 사랑을 베푸신다 그 말은 마지막까지 참으신다 그 말이에요. И эти слова, что Он до конца, Господь, будет терпеть, то есть это означает, что у Бога есть огромное терпение, долготерпение. 여기 한 사람도 멸망치 않고 사실은 다 회개하기를 원하신다는 거죠. Вот эти слова, да, чтобы кто погиб, имеется в виду, чтобы желает, чтобы все люди покаялись. 자, 그러면 하나님을 전혀 모르는 니누의 사람들에게는 어떻게 대하셨을까요? Тогда какое отношение должно было быть у Бога к ниневитянам, которые абсолютно не знали о Боге? 하나님을 믿는 이스라엘을 계속해서 핍박하는 이 사람들에게는
어떤 마음을 가지셨느냐 하는 거죠. Теперь вопрос, какое сердце было у Бога по отношению к ниневитянам, которые без конца не давали житья израильтянам? 그들에게도 회개의 기회를 주시는 То 거예요. есть, получается, Он и им дает шанс на покаяние. 그래서 요나가 사역하던 이 시대 니느웨 사람들은 회개했습니다. И поэтому в то время, когда служил как раз и Иона, жители Ниневии покаялись. 그런데 시간이 100년쯤 지난 다음에 니느웨 사람들은요. Но вот после того, как примерно 100 лет прошло, жители Ниневии, 사실 시간이 지나면은 많은 것들이 흐려지기 마련입니다. на самом деле, по прошествии времени все обстоит так, что все становится уже смутным, неясным. 니느웨 사람들은 하나님이 베푸신 그 사랑과 은혜를 잊어버렸어요. Скорее всего, жители Ниневии забыли от этой Божьей любви и милости. 결국 멸망이 선포가 되고 멸망합니다. В итоге была произошена гибель, и они погибают. 자, 우리가 한 가지 알 수 있는 것은 Что мы можем здесь одно узнать? 하나님의 사랑은 무한하지만 Что, да, Божья любовь безгранична, 그런데 마감 시간도 있다는 걸 알아야 но 돼요. нужно знать, что есть еще конец, какой-то последний срок бывает еще. 마태복음 13장에서 예수님께서 비유로 그날에는 말씀을 하셨다고 돼 있는데 В Матфея 13 главе написано, что в тот день Иисус говорил народу притчами. 제자들이 물었어요. И ученики спрашивают, 왜 비유로 말씀하십니까? почему ты, Господь, говоришь притчами? 그간 예수님은 사실을 말씀하셨어요. 계속. А до этого Иисус говорил всегда им правду, да, 그런데 유독 истину. 그날만큼은 비유를 말씀하시는 거예요. Как есть, говорил факты, но именно в тот день Иисус стал говорить притчами, 믿는 자에게는 что верующим 더 людям, 풍성하게 진리를 알도록 하시기 위해서예요. он говорит, что для того, чтобы для верующих людей, чтобы они еще больше познали богатство эту истину. 그런데 믿지 않는 자에게는 А вот для неверующих людей 마감 시간이 됐어요. все, наступил для них последний срок, дальше некуда. 더 이상 하나님의 은혜를 깨달을 수가 없습니다. Больше они не смогут так и понять Божью благодать. 충분한 시간을 주었는데도 돌이키지 않았기 때문에 Было дано достаточно времени, но они так и не раскаиваются. 그들에게는 더 이상의 기회를 주지 않은 И 거예요. поэтому Господь не дает больше им шанса. 하나님의 사랑이 무한하지만 Да, Божья любовь безгранична. 성경에는 분명하게 제한된 시간도 있다는 것을 밝히고 있습니다. Но Библия показывает нам, что непременно так у Бога есть вот это уже ограниченное время, которое доходит до предела уже. 자, Да? 하나님의 마음이 어떨까요? Какое же сердце было у Бога? 요나가 Вот Иона. 하나님이 니느웨 성에 대해서 어떻게 하시는가 보려고 높은 곳에 이제 높은 언덕에 올라가 가지고 내려다 보는데 Иона был в ожидании, что уже Бог сделает с этим городом Ниневии, поднялся на возвышенное место, уселся и наблюдает. 몹시 더운 날이에요. Это был очень жаркий, знойный день такой. 그런데 박넝쿨을 자라게 해가지고 요나의 머리를 가려준 거잖아요. Но Бог сделал так, что разрастил растение, чтобы оно покрывало это растение голову Ионы. 요나가 자리 잘 잡았다. Иона, наверное, подумал, какое же удачное место я занял. 니느웨 성도 Да. 잘 보이고 Я прекрасно вижу весь город 더운데 Ниневию. 햇볕도 다 Да. 가려지는 거니까 Жарко, но вот это растение закрывает меня от солнца. 그러고 있는데 벌레 한 마리가 И тут червь один 이 появляется 박넝쿨을 다 и 먹어버리는 거예요. поедает все это растение. 그래서 요나가 И он 화를 내는 거죠. разозлился, конечно. 하나님이 요나에게 얘기하잖아요. И Бог говорит ему, 네가 물도 주지 않고 기르지도 않은 이 박넝쿨도 да, не 하룻밤에 выращивал. 났다가 하룻밤에 죽는 이 박넝쿨도 네가 이렇게 아끼지 않느냐. Вот это растение, да, которое за одну ночь выросло и в эту же ночь пропало, ведь что-то огорчился из этого растения сильно так. 그런데 이 니느웨 성읍을 봐라. Но вот посмотри на сам город, эту Ниневию, 좌우를 분변치 못하는 что в этом 사람 городе 12만여 명이 있다는 거예요. более 120 тысяч человек, не умеющих отличить правой руки от левой, 가축도 많다는 и 거예요. много скота у них. 한 영혼이 천하보다 귀하게 생각하시는 하나님께서 이 12만 명을 아끼시는 것이 네가 성낼 일이냐 그 말이에요 지금. Если для Господа одна душа дороже неба и земли, вот, а Бог тем более жалеет этот год, и чего ты огорчаешься? 내가 아끼는 것이 어찌 합당치 아니하냐 그랬잖아요. Мне ли не пожалеть Ниневии, он говорит Бог. 더 이상 얘기가 없어요. И больше ни о чем не говорится. Заканчивается этим. 왜 더 이상 얘기가 없을까요? Вот почему на 11 стихом все 가끔 заканчивается. 성경을 읽다가 보면은 Когда иногда читаем мы Библию, 이야기에 끝이 없는 경우가 있어요. бывает так, что рассказ идет, а конца нет. 요나서도 И 마찬가지잖아요. поэтому то же самое. У нас такое впечатление от книги Ионы. 내가
내가 아끼는데 네가 왜 성을 내느냐고 지금 물었어요. Вот Бог спрашивает, мне ли не пожалеть Ниневии, 자, а ты почему 요나가 огорчился? 어떻게 했을까요? Как вы думаете, что же дальше было? Как поступил Иона? 자기 생각이 잘못되었다고 바로 잡았을까요? Как вы думаете, он понял, что он неправильно мыслит и тут же исправился? 니느웨 사람들이 회개하는 것을 하나님처럼 기뻐했을까요? Радовался он ли покаянию жителей Ниневии, как Бог радовался? 아니면 계속 고집 부리면서 하나님에 대해서 성냈을까요? Либо все так же он упрямился и огорчался за Бога, то есть злился на Бога. 자, 성경은 말하고 있지 않습니다. Да, Библия об этом не говорит. 여러분 어떻게 А 생각하세요? вот вы как рассуждаете? Как вы думаете? 하나님께서 더 이상 얘기를 안 하신 이유가 뭘까요? В чем причина? Почему же Бог дальше ни о чем не говорит тут? 이 이야기를 듣는 사람들은 Чтобы слушатели данного рассказа, 이 글을 읽는 사람들은 либо читающие эту книгу, 스스로 잘 생각해 보라는 сами 거예요. хорошо подумали. 뭐에 대해서요? О чем? 하나님 마음에 대해서 잘 생각해 보라는 Чтобы 얘기예요. хорошо поразмыслили о сердце Божьем. 그 사람을 하나님의 관점에서 바라보라고 얘기를 하는 거고, Здесь имейте в виду, чтобы вы с точки зрения Бога вот, чтобы посмотрели на людей, 그리고 먼저 구원받은 너는 а вот ты, прежде получивший спасение, 어떻게 해야 될지 잘 ранее, 생각해 보라는 거예요. как должен поступить, чтобы об этом хорошо подумал. 주변의 원수 같은 사람들에게조차 어떻게 해야 될지 잘 Тем 생각해 более, 보라는 거잖아요. хорошо подумай о том, как ты должен отнести к людям, которые окружают тебя, которые относятся к врагам. 어떤 선한 결과를 기록해 두지는 않았지만은 Да, здесь мы не видим какого-то благого, какого-то итога, результата. 이 이야기는 지금도 계속되고 있다는 거 아시겠죠? Но знаете ли вы, что этот рассказ и до сих пор как бы 주님이 продолжается? 이야기를 끝내지 않으셨을 때는 Когда Господь не завершает какой-то рассказ, 이 이야기의 결과와 영향이 지금까지도 동일하게 적용이 될 수 있다는 얘기를 하고 있는 거예요. здесь тем самым говорится о том, что вот этот результат вот этого рассказа, да, и вот влияние, оно до сих пор имеет место и в наше время, да. 하나님은 천하보다 한 영혼을 더 사랑하신다 И 그랬습니다. когда говорится о том, что Бог любит одну душу больше вот неба и земли, 잃어버린 양 한 마리를 찾기까지 찾으신다 и 그랬잖아요. Бог будет искать пропавшую одну овцу, будет искать, пока не найдет. 내가 아끼는 것이 어찌 합당치 아니하냐 그랬을 때에 Когда он говорит, не ли не пожалеть Ниневию, 이는 하나님의 마음을 가장 잘 드러내는 표현입니다. вот это выражение очень прекрасно показывает сердце Бога. 자, 요나는 이스라엘 사람이에요. Вот и Иона израильтянин. 자, 선민 사상을 딱 가지고 То 있는 есть у него 거예요. вот эта голова полна идей, что он относится к 나는 하나님의 избранному 우리는 하나님의 선택한 백성이다. народу, что Бог избрал наш народ. 그래서 외모만 보고 있는 거예요. И поэтому 외모만. смотрит только на внешнее. 자, 니누의 사람들은요. А жители Ниневии, 신약 사람들이 얘기하는 것처럼 как говорят, 개나 돼지와 같은 쓸모없는 이방인들이다 그 말이에요. вот как говорят люди новозаветного времени, да, в общем, к ним относились как к псам или к свиньям. 그래서 Да? Ненужный народ какой-то. 외모를 보고 있을 뿐만 아니라 Но нужно было смотреть не только на внешнее. 자기 의견도 있는 거예요. То есть у этого Иона есть еще свое мнение. 자기 의견이 있으니까 자기 생각이 있으니까 하나님의 뜻에 동의할 수가 없는 У 거예요. него есть свое мнение, свои рассуждения, поэтому, естественно, он не согласен с мнением Бога, с волей 니누에 가서 Божией. 복음 전하고 싶지 않아요. Он не хочет ехать в Ниневию и там проповедовать. 차라리 다시스로 가는 편을 И 택했잖아요. поэтому он лучше выбрал сторону Фарсиса. 하나님 말씀에 동의할 수가 없었던 거예요. Тот момент он не мог быть согласиться с Божьей волей. 이게 사람의 좁은 생각이거든요. Вот это вот такое узкое мышление у людей бывает. 하나님과 사람은 하늘과 땅 차이예요. Но ведь разница как между небом и землей, да, разница между человеком и Богом. 이사야 성경에 보면은 하나님의 생각은 사람의 생각과 다르고 하늘의 높음같이 다르다고 얘기를 했어요. И в Исаии написано, что мысли человека – это не мысли Бога, у них огромная разница, как между небом и землей. 하나님께서는 니느웨를 구원하셔야 될 뿐만 아니라 Но Богу нужно было не только спасти жителей Ниневии, 요나의 생각도 요나의 행실도 고치셔야 했던 и 겁니다. нужно было исправить также мысли и поступки этого Ионы. 요나는 불완전한 미성숙한 선지자였던 거고 불순종하는 선지자였던 겁니다. Получается, Иона как пророк был, он несовершенный, был незрелый на тот момент.
그래서 하나님께서 두 번째 기회를 주셨다 그랬어요. 두 Поэтому 번째. сказано, что Бог второй раз дает ему шанс. 두 번째 기회를 주셨다는 이 말 속에 하나님의 사랑이 들어 있는 И 겁니다. когда мы читаем, что он второй раз Богу дает этому Ионе возможность, говорится о любви Божией. 다윗이 크게 범죄했을 때에 Вот когда Давид совершил большое беззаконие, 하나님이 다윗을 버리지 않았습니다. ведь Бог не оставил Давида, 그가 즉시 돌이켰기 때문에 поскольку сам Давид тут же раскаялся, 징계는 했지만 멸망하지는 않았고 хоть и было наказание, но погибели не было. 하나님이 다윗을 또 귀하게 쓰셨어요. И потом драгоценным образом Давид был использован 그 두 Богом, 번째 기회가 있었기 때문입니다. 그걸 потому- 귀하게 여겼기 때문이에요. потому что был дан ему второй шанс, поэтому он и оценил. 내가 이새의 아들 다윗을 만나니 내 마음에 합한 자라 Вот я 그랬잖아요. встретился с сыном Давида, Исея Давида, он пришелся по сердцу моему. 다윗을 통해서 하나님의 뜻을 다 이루겠다고 말씀하셨어요. То есть было сказано, что через Давида будет исполнена вся воля Божья. 범죄하고 돌이킨 다윗을 통해서 메시아가 오시잖아요. Потому что если Давид даже совершил беззаконие, мы знаем, что от колена Давида потом приходит Иисус, 두 Мессия. 번째 기회가 없었다면 그건 불가능한 И 겁니다. это было бы невозможно, если бы не был дан второй шанс Давиду. 우리가 언젠가 구원받았습니다. Когда-то мы все получили спасение, 그런데 우리의 삶은요, но наша жизнь, 늘 합당치 않아요. она не всегда бывает достойной. 사람마다 차이는 있겠지만은 Конечно, есть различия у каждого человека, 하나님은 두 번째 기회를 주시기 но 원하셔요. Бог желает все же дать нам второй шанс. 그래서 새롭게 기회가 주어졌을 И 때에 когда заново тебе дается возможность, 더욱더 순종하는 삶을 살아갈 수 있어요. человек может еще дальше жить, проявляя больше послушания 근데 Богу. 항상 기회가 주어지는 건 아니에요. Но, к сожалению, не всегда дается шанс. 그래서 하나님의 때를 정확하게 알고 Поэтому нужно четко распознать время Божие. 하나님의 은혜가 주어졌을 И 때 когда тебе дается Божья благодать, 그 합당한 길을 걸어가는 것이 아주 중요한 겁니다. очень важно идти именно достойным путем. 그래서 실제로 자연 현상들을 통해서 사물들을 통해서 요나를 교훈하셨어요. И на самом деле Бог учил вот этого, исправлял этого Иону через вот эти природные явления, через все, что есть в природе. 바다에 큰 태풍이 일었고 Когда буря поднялась, море большая. 큰 물고기를 И он 준비했잖아요. приготовил же вот эту большую рыбу, 큰 물고기, 사람이 들어가서 살만한 물고기. этого кита, куда может войти человек и даже там жить 근데 사실 некоторое время. 물고기 뱃속에 들어갔다가 살아나온 사람이 실제로 있거든요. Действительно, есть человек 시대에 и в наше время, который был в чреве кита, а потом выжил, 자, вышел 물고기 оттуда. 뱃속에서 사흘 동안 있는 것이 쉬운 일이었을까요? Ну, как думаете, легко вообще оказаться 3 дня прожить в чреве кита? 위에서 뿜어내는 여러 가지 액체로 말미암아서요 피부가 다 산화돼 버려요. И когда вот из-за всей той жидкости, которая есть и вот это внутри этого рыбы, кожа человека окисляется. 자, 물고기 뱃속이 뭐 따뜻할까요? 굉장히 И 뜨거워요. вы думаете, там тепло в чреве этого большой рыбы? Нет, там очень горячо как раз. 그래서 요나서 2장에 보면 자기가 음부에 들어온 것처럼 들어온 것 같다고 그랬잖아요. 얼마나 뜨거웠으면 지옥에 들어온 것 같다고 얘기를 했겠어요. И было до того, наверное, горячо, что вот Иона во 2 главе говорит о том, что он как бы оказался в преисподней в аду. 음식 들어오면은 전부 다 섞잖아요. И когда поступает 우리가- еще пища, да, все смешивается там. 뭐 요나가 뱃속에 들어갈 때처럼 온전한 모습이었을까요? 온갖 그 음식물에 그냥 막 И представляете, да, 있었겠죠. состояние вот этого Ионы до того, как он еще не был в чреве, и когда он вошел, он смешивался с пищей, был полностью загрязненный, грязный там. 하나님이 사람이 들어가서 있을 만한 그런 큰 물고기가 세상에 어디 있냐고 묻는 사람들이 있어요. Есть люди, которые задают вопросы, а где еще, неужели Бог сотворил такую большую рыбу, чтобы человек мог попасть туда и находиться несколько дней? 실제로 있지요. А вот действительно же есть 고래 такая 중에서 рыба. 정말 큰 대왕고래 같은 경우는요. Есть такие большие синие такие киты из китов. 길이가 35m나 Там 돼요. длина у него 35 метров, 몇백 톤이에요. несколько тонн 그 안에 весит. 얼마든지 들어가서 사람이 살 수 Да. 있는 공간이 충분히 있고 И вполне 말이죠. достаточно пространства там, чтобы человек мог попасть туда и прожить несколько дней. 하나님이 그러실 줄 알고요. Бог, наверное, знал, предвидел это. 창세기 1장에 И в Бытие 1 главе, 바다에 물고기를 만드셨는데 когда он сотворил морских рыб, 거기 뭐라고 적어져 있는 줄 아세요? знаете, что там написано еще? 큰 물고기와 Он сотворил 이렇게 돼 있어요. больших рыб. 자, 한번 찾아볼래요? Давайте 창세기 1장에 найдем 보면은 Бытие 1 главу.
21절 21 стих, 1 глава, Бытие. 하나님이 큰 물고기와 물에서 번성하여 움직이는 모든 생물을 종류대로 만들었다 «И 그랬잖아요. сотворил Бог рыб больших и всякую душу животных, пресмыкающихся, по роду их». 자, Да? 무슨 말이에요? Это о чем говорит? 물에서 사는 물고기들을 만들었는데 Он сотворил рыб, которые должны жить в воде. 이것과 구별해서 큰 물고기 만들었다고 돼 Но вот он 있잖아요. еще отдельно, да, еще рыб больших 그럼 сотворил. 요나가 들어간 큰 물고기가 И 뭐겠어요? большая рыба, которая попала, которая поглотила Иону, это что за 하나님이 рыба? 만드신 큰 물고기겠죠. 뭐 창세기 1장에 있는. Это как та рыба, которую Господь Бог сотворил в первой главе Бытия. Это большая рыба была. 큰 물고기를 따로 이렇게 구별해서 얘기하시는 이유가 있겠죠. Специально, наверное, он там упоминает, что вот больших рыб еще сотворил. 박넝쿨을 통해서 Через это растение, 작은 벌레를 통해서 через этого маленького червяка. 그러니까 사실 하나님이 만드신 모든 만물들은 하나님에 대해서 얘기를 하고 있는 거예요. И поэтому мы приходим к выводу, да, что все творения, созданные Богом, говорят о Нем, о Творце. 그래서 우리는 좀 깊이 생각해 봐야 됩니다. Поэтому здесь все же нужно немножко глубже поразмышлять. 하나님을 알 수 있는 표현입니다. Есть вот выражение, как можно узнать о Боге. 하나님이 아끼는 것이 당연하다는 거예요. Это то, что Бог жалеет все, да, 내가 это 아끼는 것이 естественно. 어찌 합당치 아니하냐? Когда он говорит, мне ли не пожалеть Ниневии, Бог 우리가 говорит. 이 말씀을 что это естественно. 마음에 품고 산다면 Если бы мы с таким же сердцем жили бы, да, 사람들이 달라 보일 거예요. если такие мысли бы у нас были в нашем сердце, наверное, люди бы 우리가 по-другому 구원받았지만 нам казались бы. 사람을 외모로 보는 경향이 있거든요. А несмотря на то, что получили спасение, но у нас такая тенденция есть, да, судить о людях по внешности, к сожалению. 니느웨 사람들은요. А вот жители Ниневии, 유대인들이 율법에 도저히 함께 할 수 없는 사람들이에요. это были 율법에. люди, которые по закону израильскому, они не должны были быть вместе с иудеями. 그런데 율법을 넘어서는 것이 한 가지가 Но 있는데 есть то, что превосходит, да, всякие законы, стоит 하나님의 выше. 사랑, 은혜는 율법을 То 이깁니다. есть именно Божья любовь, да, Его благодать, она побеждает любой закон. 모압과 암몬은 3, 4대 모압과 암몬은 영원히 하나님의 성회에 들어오지 못한다. 분명히 율법에 이렇게 돼 В 있단 законе 말이에요. четко прописано, да, что ни аммонитяне, ни 자, 그런데, моавитяне не могут войти в собрание израильское 그런데 до 누가 3/4 родов. 대표적으로 룻, Ну вот есть яркий пример Руфи. 모압 여인이잖아요. Она же моавитянкой была, да? 그런데 예수님의 족보에까지 Но 올랐잖아요. она же даже указана в родословии Иисуса Христа. 율법에서 분명하게 영원히 들어오지 못한다 그랬는데 Если по закону там четко прописано, что она никогда не войдет в 어떻게 예수님 собрание, 족보에까지 들어갑니까? как же так она очутилась в это, оказалась в родословии Иисуса 우리가 Христа? 성경에서 한 가지를 발견을 То есть, 하는데 когда мы обнаружим один факт из Библии, 율법을 이기는 것이 있다는 что 거예요. есть то, что может победить закон, стать 뭘까요? выше. И что это? Как раз 하나님의 사랑이에요. 하나님의 Божья 사랑. любовь, любовь божественная. 하나님의 사랑은 언제든지 율법을 이깁니다. Любовь Божья, она всегда побеждает законы. 자, 고라, 다단, 아비람이 모세와 아론에게 대적했잖아요. Вот помните, были несколько личностей, которые противились Моисею и Аарону, 너희만 которые... 하나님의 선지자냐? Среди них был Корей, который говорил, что вы, что ли, только от них Божьи пророки. 레위 사람들인데 То есть они же были левитами. 제사장 역할 하고 싶은 거예요. 지도자 역할 하고 싶은 거예요. Но, то есть не были левитами, но хотели также быть руководителем, как священники хотели. 그들에게 맡겨진 일도 작은 일들이 아니거든요. Хотя им было тоже поручено немалое какое-то дело служения. 교만했어요. Но тут они возгордились. 이 생에 자랑을 추구한 거죠. То есть они хотели вот как раз гордости житейской преследовали. 하나님이 땅을 딱 가르시고 전부 다 땅속에 집어 И Бог 넣어버렸잖아요. разделил землю, наказал их, что они оказались все под землей. 그 개인들뿐만 아니라 그 온 가족 전체입니다. И не только этих троих личностей, но и все их семьи оказались под землей. 그런데요. 고라의 아들들은 살아남았다는 거 아십니까? Но знаете ли вы, что сыновья Кореи остались в живых? 왜 그랬을까요? Почему так Бог сделал? 고라는 패역했지만 Да, Корей проявил беззаконие,
고라의 아들들은 Но сыновья его, 하나님을 섬겼던 거예요. они служили Богу. 그래서 고라의 아들들이 살아남았고 Поэтому и сыновья Кореи остались живы. 그 고라의 후손 중에 대표적인 사람이 사무엘이에요. И как раз одним из потомков вот этого Корея был Самуил. 사무엘의 пророк. 족보를 올라가면은 고라까지 연결이 Если 됩니다. рассмотреть родословие вот этого Самуила, то мы видим, что есть связь с Кореем. 하나님의 율법을 이기는 것이 있는 겁니다. Поэтому есть у Бога то, что может победить законы. 여로보암 집이 다 멸망했지만은 Все погибли в семье Иеровама, 그 어린 아들 아비야는 하나님 섬겼잖아요. но вот его младший сын Авий, он служил Богу. 비참한 일들을 보지 않도록 하기 위해서 아비야는 젊었을 때 먼저 하나님이 Получается, 데려가셨어요. чтобы он не видел 에녹처럼. всей этой смерти, вот жуткой смерти всех его родственников, Бог заранее его забрал к себе. 그래서 우리가 하나님이 아끼는 것이 어찌 합당치 아니하냐. Поэтому мне ли не пожалеть Ниневию, как говорил Бог? 사람들을 대할 때 이런 생각들을 붙잡아야 됩니다. Поэтому, когда мы также общаемся с людьми, давайте держаться за эту мысль. 그래서 먼저 우리가 인생을 살 때에 항상 Прежде всего, когда мы живем в этой жизни, всегда мы, 내가 거듭난 사람이라면 если я считаю себя рожденным свыше человеком, 내가 누구인가 하는 것을 생각을 해야 всегда нужно 됩니다. помнить о том, кто я, 하나님이 왜 나를 구원하셨는가? почему Бог спас меня. 이 문제를 생각을 해야 돼요. Нужно думать об этих вопросах. 그래야 방향을 잃지 않습니다. 길을 잃지 И тогда 않아요. мы не потеряем направление, не потеряем путь. 우리는 과거 언젠가 거듭났다, 구원받았다 이렇게 하고 자꾸 과거 일로 생각을 Не 하는데 будем держаться только за свою мысль, за эту мысль, что когда-то я получил спасение, было рождение свыше. 거듭난 그 Да. 순간이 있지요, 당연히. Да, у каждого был момент рождения свыше, это естественно, но 그건 과거지요, 틀림없이. это точно относится к прошлому. 그런데 그 과거를 항상 현재로 가지고 와야 되는 Но 거예요. нужно именно вот это прошлое всегда связать с настоящим. 자, 왜 구원으로 끝나는 것이 아닙니다. Почему? Потому что спасением не заканчивается. 구원 받았을 뿐만 아니라 Мы не только получили 하나님은 спасение. 계속해서 우리를 양육해 가시는 거예요. Помните о том, что Бог без конца воспитывает нас дальше. 그래서 나를 왜 구원하셨는가에 대해서 생각을 해볼 필요가 И 있어요. поэтому всегда стоит подумать о том, для чего все же Бог спас 우리가 меня. 다른 사람에게 많은 관심을 갖는 거 좋은데 Это хорошо, когда мы интересуемся, да, то есть мы проявляем интерес к другим людям часто. 동시에 자신에 Да. 대해서도 조금 Но в то же время 생각해보고 묵상해야 됩니다. стоит также думать о себе и размышлять. 디도서 2장, Послание к Титу, 2 глава. Тит, глава 2. 디도서 2장 11절부터 14절까지입니다. С 11 по 14 стихи. Тит, страница 260. Тит, глава 2, с 11 по 14. Читаем. «Ибо явилась благодать Божия, спасительная для всех человеков, научающая нас, чтобы мы, отвергнув нечестие и мирские похоти, целомудренно, праведно и благочестиво жили в нынешнем веке, ожидая блаженного упования и явления славы великого Бога и Спасителя нашего Иисуса Христа, который дал Себя за нас, чтобы избавить нас от всякого беззакония и очистить себе народ особенный, ревностный к добрым делам». 자, 하나님이 우리를 구원하셨습니다. Итак, Бог спас нас, 끝나는 게 아니라 그 다음에 양육한다 분명하게 이렇게 돼 있죠. и этим не закончил. Тут четко написано, что Он нас научает. 그래서 구원과 양육을 위해서 교회가 이 땅에 존재를 하고 Итак, мы живем на этой земле для того, чтобы получить спасение и научаться Богом. 그 교회 가운데 어떤 사람이 돼가는 거예요? И потом, какими людьми мы становимся в этой церкви, 14절에 있는 как 것처럼 в 14 стихе. 선한 일에 열심하는 친백성이 되도록 만들어 가시는 거예요. Бог воспитывает нас, чтобы мы стали народом особенным, ревностным к добрым делам. 자, 우리를 양육한다고 했는데 Итак, сказано, что Он научает нас, воспитывает. 12절에 구체적으로 이 얘기가 돼 И 있어요. конкретно в 12 стихе написано, 경건치 않은 것, 이 세상 정욕을 다 버리고 옵니다. 다 чтобы 버리고. мы отвергли всякое нечестие, мирские похоти, 그러니까 все 구원받고 оставили. 교회 가운데서 우리는 무슨 훈련을 하는 거예요? Поэтому вот чем мы научаемся, да, после получения спасения, когда оказываемся в церкви? 경건치 않은 것을 버리는 훈련을 하는 거예요. Мы 경건치 работаем 않은 над 것을. собой, чтобы отвергнуть всякое нечестие. 그리고 이 세상 정욕 버리는 훈련 하는 И 거예요. также работаем над собой, чтобы оставить всякие мирские похоти. 계속해서 하는 겁니다. И
И эта 계속해서. работа продолжается без 왜? конца. 구원받았지만 우리 안에 죄성이 있기 때문에. Почему? После получения спасения все равно остается греховная натура в нас. 그리고 버리고 어떻게 살라고요? Отвергнув, потом дальше как должны жить. 근신함과 의로움과 경건함으로 이 세상에 산다 그랬어요. Живем уже целомудренно, праведно и благочестиво в этом мире. 근신한다 그 말은 주의기 신중하게 생각하고 살아간다 그 말이에요. Целомудренно здесь имеется в виду, что мы должны жить все же очень серьезно, да? 그 다음에 의롭게 살아간다. Затем праведно живем. 정직하게 살아간다 그 То есть 말이에요. имеется в виду честно живем. 경건하게 산다는 건 И 무슨 말이에요? благочестиво что означает? 한마디로 얘기하면 그리스도인답게 살아간다 그 Одним 말이에요. словом, живем, походя, показывая, что мы христиане. 그래서 우리 그리스도인의 신앙생활은요, 버리는 것과 사는 것이 동시에 있는 И 겁니다. поэтому у нас, 계속해서. у христиан жизнь, да, она сопровождается, вот отвержение сопровождается жизнью, как подобает. 주일에 우리가 모이는 것도요, Вот когда мы собираемся в воскресенье, 예배라고 말하는 것도 좋지만은 хорошо, когда мы говорим и богослужение 우리가 там, 모일 때마다 내가 누구인가를 다시 한번 기억하고 하나님께 감사하는 거예요. но каждый раз собираясь, это дается нам шанс, чтобы мы помнили Бога, благодарили Его и вспоминали, кто мы. 쉽게 잊어버리기 때문에 그래요. Часто забываем об этом, поэтому вспоминаем. 에베소 교회도 첫사랑을 잃어버렸다 그러잖아요. Также про Ефесскую церковь написано, что они забыли первую любовь, оставили, то есть, 첫사랑을 잊지 않으려면 а чтобы не потерять первую 우리가 любовь, 자주 모여서 구원의 은혜에 감사하고 구원의 은혜를 묵상해 볼 필요가 있는 거예요. стоит, наверное, часто собираться, размышлять о благодати и благодарить за 그러면 나는 полученную благодать. 과거의 내가 아니잖아요. Так я же уже не тот, что был 하나님의 자녀가 прежде. 됐잖아요. Я же стал детем Божьим. 자기가 누구인가를 정확하게 다시 한번 마음에 새기는 거예요. Поэтому заново мы еще раз вспоминаем, кто мы, все это откладываем в сердце. 이걸 기초로 내가 어떻게 살 것인가가 결정이 되는 겁니다. И на основе этого уже решается, как я буду жить в будущем. 그래서 그 다음에 이제 Затем- 살고에 줘서 또 중요한 문제가 하나 남아 있죠. Далее еще один вопрос в нашей жизни остается очень важный. 복스러운 소망과 13절에 Как в 보면은 13 стихе, ожидая 우리의 크신 하나님 구주 예수 그리스도의 영광이 나타나심을 기다리게 하셨다 그랬잖아요. написано, что вот это слово «ожидая блаженное упование и явление славы великого Бога». 자, 버리고 Итак, отвергаем, 살고 живем, 그 다음에 중요한 게 и затем очень важный 목표가 있어요. момент, 목표, есть 방향이 있어요. вот цель, направление уже есть, 기다림이에요, да? 기다림. Это ожидание. 그래서 우리 신앙생활은 예수 그리스도의 재림을 기다리는 생활입니다. Поэтому наша духовная связь непосредственно связана с ожиданием второго пришествия Господа. 기다리는 게 왜 중요할까요? Почему так важно вот это ожидание? 기다리기 때문에 마음 자세가 틀리는 거예요. 마음 자세가. Вот мы ожидаем, поэтому от этого зависит наше настроение сердца. То есть 기다리기 настрой, 때문에 да? 인생에서 살아가는 모습이 달라지는 거예요. Ты ожидаешь, поэтому по-другому уже живешь в этой жизни. 기다리지 않으면은요, А когда нет этого 마음이 ожидания, 해이해지게 돼 то 있어요. у нас идет, раздваивается наше сердце. 생활이 흐트러지게 돼 То 있어요. есть жизнь, она как бы беспорядочная. 자, 그래서 기다리게 하셨다. Итак, мы ожидаем. 자, 그래서 여기 이제 14절에 И 보면은 в 14 стихе здесь 우리를 대신해서 자신을 주셨다는 거예요. Он дал себя за нас, 우리가 написано. 나아가야 될 그 죄인의 자리에 주님이 대신 그 자리에 서신 거잖아요. Мы должны были встать на это место грешника, но сам Господь встал вместо нас. 그걸 가장 잘 드러내는 것이 광야에서 장대에 높이 달린 놋뱀이잖아요. И это хорошо показывает пример, когда вот люди находились в пустыне, и был на шесте был помещен вот этот медный змей. 십자가에 달리신 예수 그리스도의 모습을 왜 장대에 높이 달린 놋뱀이라고 Вот 했을까요? почему облик Иисуса Христа, который был распят на кресте, сравнивается с этим медным змеем на шесте? 성경에서 뱀은 좋은 의미로 사용된 적이 단 한 번도 Потому что 없거든요. дело в том, что в Библии вот не один раз образ змея показывается в положительном смысле. 보라 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이로다 Вот, 그랬을 때 Агнец Божий берет на себя грех мира, вот когда сказано об этом так. 세상 모든 사람의 죄와 내 죄를 짊어지고 십자가에 달리셨을 때에 Когда говорится об Агнце, то есть об Иисусе Христе, который взвалил на себя не только мой грех, но и грех всех людей и был распят, 예수님은 죄인의 자리에 서신 거예요. что Иисус, оказывается, встал на место грешника. 최고의 악의 자리에 서신 겁니다, 사실은. Это на самом деле самое такое место, где злостных людей распинали. 그래서 놋뱀이라고 이렇게 표현한 И 거거든요. поэтому и сказано, что там был медный змей.
우리를 대신해서 그 자리에 서신 겁니다. 형벌의 자리에. Вместо нас Он стал на это место наказания. 근데 왜 그렇게 하셨느냐? Вот почему Бог допустил это? Почему 우리를 так? 모든 불법에서 구속하시는 거예요. Чтобы искупить нас, да, от всех беззаконий. 우리 대신 죄값을 하나님께 치르는 겁니다. То 피로써. есть сам Господь Бог, да, с кровью своей заплатил за все наши беззакония, 그 피 흘린 грехи. 구속을 우리가 믿기 때문에 깨끗하게 된 거예요. И мы очищаемся, потому что мы уверовали вот это вот искупление нас кровью Иисуса. 죄 용서 받았을 뿐만 아니라 의롭다 하심을 얻은 거예요. То есть 깨끗하게 мы не 했다는 только 거는. получили прощение грехов, но также получили праведность Божию, да, что мы очистились, 죄인인데 были грешниками, 믿음 때문에 의인으로 인정해 주신다 그 но благодаря 말이거든요. нашей вере Бог признает нас праведными. 그런데 그렇게 하신 목적이 뭐냐? А для чего все это было? 선한 일에 열심하는 친백성이 되게 하기 위해서다. 선한 일. чтобы приготовить нас, из народ Божий, ревностный ко всем добрым делам. 믿는 자가 선하게 사는 것은 당연한 거예요. Хотя вроде верующий человек, естественно, должен жить, совершая добрые дела. 우리는 선행을 부정하지 Мы ни 않습니다. в коем случае не отрицаем вот это. 선하게 살아야 된다고 생각하죠. 당연히. Добрые дела, естественно, думаю, что надо жить доброй жизнью. 다만 구원을 받을 때 선행은 의미가 없다는 얘기라는 거예요. Единственное, что мы говорим, что для получения спасения вот это добрые дела не имеют смысла. 그런데 구원을 받으면 А когда уже получаем спасение, 당연히 선행이 뒤따라오는 거예요. естественно, за этим должны последовать добрые дела наши. 먼저 선한 사람이 되고 Сначала становимся добрыми, благими людьми, 그 다음에 선한 행실이 뒤따라오는 а 거예요. потом уже следуют добрые дела. за 먼저 нами. 의인이 되고 То есть сначала становимся праведными, 의인에게서 의로운 행위가 뒤따라온다 그 말이에요. а именно у праведного человека будут и праведные дела. 우리가 하는 그 선한 일 중에서 최고가 뭐냐 그 말이에요. Но самым высшим моментом среди наших добрых дел что является? 바로 사람을 Как 건지는 거예요. раз спасать 사람을 건지는 людские 거. души. 하나님이 그보다 기뻐하시는 일이 Вот 없거든요. более всего этому будет радоваться Господь. 그러니까 그리스도인의 삶과 교회는 사람 건지는 일에 집중을 해야 되는 Поэтому, 겁니다. если мы христиане и церковь, они должны концентрироваться на спасении людских душ. 구원해 주신 거 감사합니다에 머무르면 안 됩니다. Нельзя останавливаться только на благодарении. Спасибо, Господь, что Ты спас меня. 구원에 진정으로 감사한다면 Если действительно благодарить за свое спасение, 감사 자체에 멈추질 않아요. не 그럴 будет 수가 없어요. невозможно, чтобы он остановился только на спасении, на 누군가가 благодарении. 나에게 큰 은혜를 베풀었다고 쳐요. 인생 중에. Вы представьте, в нашей жизни кто-то мне такую благодать оказал, да? 마음으로 깊이 Да. 감사하고 끝납니까? Неужели мы только благодарим душе и на этом заканчиваем? И 자연스럽게 само собой мы 어떻게 будем, 하면 이 은혜를 갚을 수 있을까라는 생각으로 이어지지 않아요? мы потом дальше связываем с тем, вот как же теперь отблагодарить этого человека реально, 그것이 конкретно. 정상적인 사람의 Да. 모습이에요. Это же облик нормального человека. 우리를 구원하셨어요. И Бог спас нас. 지옥에서 건졌어요. Он спас нас от ада. 죄의 형벌에서 우리를 구원하셨단 말이에요. Он избавил нас от наказания за грех. 큰 은혜를 입었잖아요. Мы облеклись в великую благодать большую. 자연스럽게 뒤따라오는 게 뭐예요? Поэтому, естественно, за этим что должно последовать? 어떻게 하면 이 은혜를 갚고 Да. 살아갈까가 뒤따라오는 게 정상이에요. Нормальная мысль приходит, да как же мне теперь жить, отблагодарить за эту полученную 그 사람은 благодать. 선한 일에 열심하는 친백성이 되어 갑니다. И этот человек становится уже особенным народом, ревностным к добрым делам. 선한 일 중에서 최고가 영혼을 А 건지는 вот среди 거예요. добрых дел самое лучшее – это спасать людские души. 고린도후서 5장 2 Коринфянам 5 глава. 고린도후서 5장 2 Коринфянам глава 5. 16절에서 21절입니다. С 16 стиха и до конца читаем. Страница 222. 2 Коринфянам, глава 5, 16 стиха и до конца. «Потому отныне мы никого не знаем по плоти. Если же и знали Христа по плоти, то ныне уже не знаем. Итак, кто во Христе, тот новая тварь. Древнее прошло, теперь все новое. Все же от Бога, Иисусом Христом, примирившего нас с собою и давшего нам служение примирения. Потому что Бог во Христе примирил с собою мир, не вменяя людям преступления их, и дал нам слово примирения. Итак, мы, посланники от имени Христова, и как бы сам Бог увещевает нас через нас, от имени Христова просим, примиритесь с Богом. Ибо не знавших греха Он сделал для нас жертвой за грех, чтобы мы в нем сделались праведным пред Богом». 여기 구원받은 사람은 Здесь спасенный человек 이제 теперь
육체대로 사람을 알지 않습니다. не будет знать человека по плоти. 즉 외모로 보지 않는다 그 말이에요. То есть имеется в виду, не будет смотреть только на внешнюю 우리 сторону. 사람들에게 첫인상 그럴 때 Когда мы говорим о первом впечатлении о человеке, 첫인상 중요하지요. конечно, первое впечатление всегда важно. 근데 첫인상을 무엇으로 첫인상을 받아요? То есть первое впечатление у нас от чего получается, то есть формируется? 외모입니다. 외모. Когда мы смотрим на внешность, да, человека. 육체대로 아는 거예요. То есть когда мы знаем по плоти, как тут 이제 우리는 написано. 그렇지 않다는 거예요. Но теперь мы так никого не 어떤 знаем по плоти. 사람도 외모로 육체로 알지 않는다. То есть теперь мы ни одного человека не будем познавать по плоти, по внешней стороне. 어떻게 봐요? Как мы теперь смотрим на 누구든지 человека? 그리스도 안에 있으면 새로운 피조물이다. Вот кто во Христе, тот новая тварь. 누구든지 새로운 피조물인 거예요. То есть теперь любой человек – это новое творение 자, Божие. 이전 것은 지나갔으니 보라 새 것이 되었도다. Древнее прошло, теперь все новое. 자, 구원 받으니까 새 것 돼 Да? 버렸습니까? Что мы действительно обновились, получив спасение. 갑자기 막 Внезапно тут 멋진 미인으로 стали 이렇게 막 таким 변화합니까? симпатичным человеком или красавицей. Мы так меняемся. 그런 얘기가 아니잖아요. Нет, здесь не об этом идет речь. 새로운 피조물이다. 새 것이 되었다. 이게 뭘 얘기하는 겁니까? Все же о чем говорит, что теперь стали новым творением, и 우리의 신분이에요. 하나님 здесь речь 앞에서. идет о статусе перед Богом нашим. 하나님 앞에서 우리는 새로운 존재가 되었다 그 То 말이에요. есть имеется в виду, что перед Богом мы стали новыми творениями, 그 새로운 피조물로 하나님은 인정해 주셔요. и Бог уже признает нас как новое творение. 그런데 땅에서 사는 동안에는요. Но пока живем на этой земле, 새로운 피조물에 합당치 못한 것과 함께 있는 거예요. вместе бывает что-то недостойное для нового творения, да? 우리가 그대로 있자는 얘기가 То 아닙니다. есть я не призываю, давайте будем оставаться так, какие мы есть. 그래서 새로운 피조물이다 그 말은 Новое творение это означает, 영적으로 전혀 새로운 창조에 속했다는 거예요. что в духовном плане мы теперь относимся к чему-то новому уже. 자, 근데 그리스도 안에 있으면 그랬잖아요. Но тут написано, что кто во Христе. 자, 여러분 그리스도 안에 계십니까? Вы пребываете во Христе. 그리스도 안에 있다는 말이 무슨 말이에요? Что означает пребывать во Христе? 모든 사람은 태어날 때 아담 안에서 태어납니다. Все люди, когда рождаются в Адаме. 아담 안에서 태어난 죄인이 그리스도의 대속을 믿을 때에 И когда родившийся когда-то в Адаме христианин уже верует в искупление Христом, 그리스도 안으로 들어가는 он 거예요. входит во Христа. 그래서 모든 거듭난 사람은 그리스도 안에 있다. 성경은 이렇게 표현하고 И 있습니다. поэтому в Библии есть такое выражение, что все родившиеся свыше находятся во Христе. 그리스도 안에 있다는 말을 다른 말로 하면은 Другими словами, кто во Христе, 그리스도와 연합이 되었다, 하나가 он 되었다 그 말이에요. соединен со Христом, да, он стал единым с 그래서 내 Христом. 운명은 이제 그리스도의 운명과 동일한 И 거예요. теперь моя судьба, она схожа с судьбою Христа. 그리스도의 연합. Соединиться со Христом. 자, 눈에 보여요, 안 보여요? Это видно нашим глазам или нет? 안 보여요. Не видно. 이건 눈에 보이는 게 아니에요. Вот это явление, оно не видно 내가 нашим 그리스도 глазам. 안에 들어갔다는 건 눈에 보이는 것이 아닙니다. То есть то, что я во Христе, это невидимо нашим 그러면 глазам. 눈에 보이게 내가 그리스도 안에 있다는 것을 눈으로 볼 수 있는 표현이 있는데 그게 뭘까요? А вот есть такое выражение, вот, тем не менее, можно показать людям, да, что я нахожусь во Христе. Каким образом? 교회예요, 교회. Это через церковь. 이 땅에서는 На этой земле 눈에 보이는 교회 안에 참여하고 있는 я 거예요. должен быть причастником, видимой нашим глазам церкви. 그리스도 안에 있는 사람은 Поэтому человек, пребывающий во Христе, 그리스도와 연합이 된 사람은 человек, соединившийся с Христом, 필연코 이 땅에서 거듭난 사람들과 함께 하도록 돼 있어요. неизбежно должен находиться на этой земле с рожденными свыше людьми. 즉 교회 안에서 발견됩니다. То есть он должен обнаружить себя в церкви 언제나. в любой момент. 그래서 그것도 그리스도의 연합의 가시적인 표현인 Вот 거예요. как раз это видимое выражение, что я нахожусь во Христе. 그래서 새로운 피조물이 됐기 И 때문에 поскольку стал новым творением, 이런 사람들로 교회를 이제 완성시켜 가시는 겁니다. 성령께서. и теперь Дух Святой делает так, что Он ведет уже нас через церковь к завершению этой церкви на этой земле. 우리가 살아가는 시대적으로 교회는 완성을 향해서 달려가고 있어요. Если взять период, мы живем в такое время, когда мы движемся к завершению
Божьей Церкви на этой земле. 자, 그래서 18절에 보면은 В 18 стихе поэтому, 새로운 피조물은 하나님께로부터 태어난 거예요. 났다. то есть если человек рожден новое творение, он от Бога, то есть все мы родились от 즉 Бога. 거듭났다, 다시 태어났다, 하늘에서 태어났단 말이에요. То есть имеется в виду, что возродились, родились свыше, родились с небес. 자, 그래서 그리스도로 말미암아 우리를 하나님과 화목하게 하셨어요. Поэтому во Христе Иисусе мы примирились с Богом. 그래서 새로운 피조물은요, И поэтому новое творение 하나님께로부터 태어났고 родился от Бога, 하나님과 화목한 관계를 이루었어요. и теперь он сформировал мирные отношения с Богом, установил. 화평을 이루신 겁니다. То есть достиг мира с Богом, 그래서 примирения. 구원받으면은요, Поэтому после получения спасения 하나님과 원수되었던 내가 야. 하나님과 화목한 관계로 변화되는 거예요. когда-то был врагом с Богом, теперь наши отношения изменились, у нас уже есть примирение с 그래서 Богом. 구원받았다 그 말은 관계가 바뀌었다 그 И 말이에요. поэтому получить спасение означает, что отношения изменились. 그래서 하나님과 화평을 이뤘어요. Мы достигли примирения с 그럼 Богом. 화평을 이룬 모든 사람에게 주신 직분이 있어요. И тогда уже есть служение всем людям, которые достигли примирения с 자, Богом. 이 뭐라고 기록이 되어 Что тут 있습니까? написано? 슬루제니의 뿌리미리에니야. Служение примирения. 그죠? Так, 누구에게 줬다고요? кому дано это служение? 모든 всем. 새로운 피조물에게 준 거예요. Новым творением Божьим. 그러니까 나를 새로운 피조물로 나게 하신 것은 И то, что я родился как новое творение, 나에게 새로운 사명을 맡기기 위해서요. это для 직분. того, чтобы поручить, дать мне новое служение. 그래서 우리는 그리스도를 대신하여 이제 20절에 보면은 사신이 되었다. 빠슬라니끼라고 되어 И 있어요. теперь в 빠슬라니끼. 20 стихе написано, что теперь мы посланники от имени Христова. 즉 그리스도를 대신해서 보낸 자다 그 Теперь 말이에요. мы посланы вместо Иисуса Христа. 이 말이 어떤 말인 줄 아셔요? Теперь понимаете смысл этого слова, 그리스도를 да? 대신해서 우리를 보냈다. Что Бог послал нас теперь вместо Иисуса Христа. 로마서 10장 15절에 Как Римляне 10 главе 15 стихе, 보내심을 받지 아니하였으면 어찌 전파하리요? как благовествовать, если не посланы? 우리가 정말로 빠슬라니끼 보내심을 받은 자라면 Если мы действительно считаем себя посланниками, 그 посланными, 사람은 전파하게 돼 있어요. тогда мы должны благовествовать, проповедовать. 이건 당연한 И 거예요. это естественно. 여러분 자신이 하나님과 화목하게 되었고 Если мы действительно примирились с Богом 그리고 하나님께로부터 화목하게 하는 직분을 받았다고 생각하십니까? и считаем ли теперь, что мы получили вот это вот послание быть, то есть, что мы получили служение примирения? 뭘로 알 수 있어요? Каким образом это можно узнать? 내가 복음을 전하고 있느냐로 알 수 있어요. Можно узнать, потому я сейчас проповедую людям или нет. 보내심을 받지 않았다면 어떻게 전파를 받겠느냐 그 말이에요. Если не были посланы, как благовествовать же было сказано. 누구로부터 보내심을 А 받았다고요? кто нас послал? 우리는 하나님께로부터 직접 보내심을 받지는 Да, 않았지만은 мы непосредственно не получили вот это, да, вот послание от Бога, чтобы идти и проповедовать. 예수님이 12사도를 직접 보내신 것과는 다르지요, 성격이. Конечно, по характеру отличаемся, как Иисус 12 учеников непосредственно 그런데 послал. 주님은 교회를 통해서 Но Бог через 우리를 церковь, 보내신 거예요. также 간접적인 겁니다. то есть 간접적인 거. уже косвенно, не прямо, но отправляет нас также на 자, проповедование. 보내실 때는요. И когда отправляет, 직분을 주실 때는 он когда дает служение, 직분을 행할 수 있는 능력도 주셔요. также он дает нам вот эту силу для совершения вот этого служения, 자. исполнения. 예수 그리스도에 대해서 말하도록 보내심을 입었으니까 Поскольку мы посланы так, чтобы говорили об Иисусе Христе, 예수 그리스도에 대한 말씀을 주시는 거예요. и дает нам слово тогда об 특별히 Иисусе Христе. 화목하게 하는 말씀을 주시는 Особенно 겁니다. дает слово для примирения. 그래서 믿는 거로 말한다고 성경에 표현한 것처럼 И так же, как в Библии сказано, что человек как поверил, так и говорит, 거듭난 사람은 то есть и рожденный свыше 그 человек, 입술에 새로운 말이 있어요. 새로운 노래가 있게 вот уже 마련됩니다. новая песня, новые слова будут исходить из его уст. 예수 그리스도에 대해서 말하게 돼 Он 있습니다. будет говорить об Иисусе Христе. 19절에 보면 화목하게 하는 말씀도 맡기셨다는 거예요. Посмотрим, в 19 стихе написано «И дал нам слово 여기 примирения». 화목하게 하는 말씀을 우리에게 맡겼다 То 그랬는데 есть Он дал нам, то есть поручил нам уже это слово примирения. 20절, 21절입니다. И 20-21
21 стих, еще раз прочитаем. «Итак, мы, посланники от имени Христова, и как бы сам Бог увещевает через нас, от имени Христова просим, примиритесь с Богом, ибо не знавшего греха Он сделал для нас жертвой за грех, чтобы мы в Нем сделались праведными пред Богом». 화목하게 하는 직분을 주시고 화목하게 하는 말씀을 주셨는데 Дал нам служение примирения и дал слово примирения. 그 내용이 이 두 절에가 나와 있어요, 지금. И содержание об этом в 20-21 стихах. 그래서 우리가 사신이 되었다, 보내심을 받았다. Итак, мы стали послами, посланниками. 그래서 자, 그리스도를 대신해서 간구한다는 거예요. И мы должны теперь просить, увещевать людей от имени Христова. 너희는 하나님과 화목하라. Примиритесь также с Богом. 구원받지 않은 사람들에게 너희는 하나님과 화목하라고 전하도록 보냈다는 То есть мы 거잖아요. посланы для того, чтобы доносить до неспасенных людей, что вы тоже должны примириться с Богом. 화목할 수 있기 때문에 Поскольку это возможно примириться. 어떻게 해요? А каким образом? 하나님이 죄를 알지도 못하신 자로 우리를 대신해서 죄로 삼았다는 거예요. Потому что не знавший греха, Он сделал для нас жертвой за грех. 죄밖에 없는 우리가 Вот у нас был только грех, больше ничего не было. 예수 그리스도 구속을 믿음으로 말미암아서 하나님의 의가 되도록 하기 위해서다는 Но 거잖아요. мы уверовали, да, в искупление Иисусом Христом, и теперь мы стали праведными перед Богом. 이걸 전하라는 거예요. Вот это нужно 그래서 доносить. 하나님과 화목하라고 전하는 것이 우리 몫인 И 겁니다. поэтому наша участь идти и говорить людям, примиритесь с Богом. 그래서 먼저 Поэтому прежде всего 매일의 삶 в 속에서 своей ежедневной жизни 내가 받은 은혜를 묵상하는 거 중요해요. очень важно размышлять, да, о полученной нами благодати. 그러면 И 당연히 тогда, естественно, 묵상의 결과 보답할 길을 찾게 되는 как 거예요. результат этого размышления, мы будем искать вот пути, чем я могу воздать. 시편 115편 3절에 보면은 Как в Псалме 105:31, 여호와께서 내게 주신 은혜를 무엇으로 보답할꼬? чем я воздам Господу 주님의 은혜를 생각하니까 이런 말이 튀어나오는 за 거예요. Его благодеяние. Когда человек думает о Христе, о Господе, да, вот Там тогда, 여기 나와 естественно, 있잖아요. такие мысли приходят. И вот здесь, как написано, 내가 죽지 않고 살아서 네, 여호와의 뭐, 행사를 но 선포하리로다. буду жить и возвещать о Господе. 보답을 생각하는 사람은 Человек, который думает о том, как бы возместить за 하나님의 полученное, 명을 따라서 이런 생각, 이런 행위를 갖게 되는 по 거예요. повелению Господа, он будет о том, что написано здесь. 같이 한번 읽어볼까요? Давайте вместе еще раз прочитаем. «Не умру, но буду жить и возвещать перед Господом». 여기에 충성될 필요가 있다는 Вот 거죠. стоит быть верным вот этому 그래서 лозунгу. 주님의 은혜를 먼저 묵상하면 당연히 어떻게 보답할까 하는 것이 나오는 거고 Итак, я говорю, что человек, если будет размышлять о полученной Божьей благодати, 내가 естественно, вот эта мысль придет. 그리스도인인 내가 살아있는 이유 이 땅에 Я христианин, для чего теперь живу на этой земле? 죽지 않고 살아있는 이유가 뭐예요? Почему я не умираю, я живу? 여호와의 행사, 주님이 чтобы 하나님께서 예수 그리스도를 통해서 하신 일을 선포하기 위해서 있는 Чтобы 거예요. возвещать дела Господни, что Бог сделал через Иисуса Христа. 이것이 우리가 사는 이유입니다. Вот для чего мы живем на этой земле. 이보다 더 큰 인생의 목적이 어디가 Где еще есть 있어요? больше вот благородная цель, чем это? 우리가 숨쉬고 있는 이보다 더 큰 이유가 어디에 있겠냐 그 Вот для 말이에요. чего мы живем и дышим, да, как раз для этого. 그런데 우리는 일상의 생활 속에서 이거를 딱 Но 잊어버려요. мы забываем об этом в нашей обыденной жизни. 바빠서요? От того, что заняты, 게을러서요? от того, что ленимся. 여러 가지 이유가 있겠지요. Причин много можно найти. 자, 그래서 자신이 누구인지 안다면 Если человек знает, кто он, 무엇을 위해서 구원하셨는지 또렷하게 알게 되는 и 겁니다. будет четко знать, для чего Бог спас. 자, 우리가 해야 될 게 뭘까요? Поэтому что мы должны делать? 우리가 살아가는 이 시대의 그 특징이 뭐냐면 Вот особенность нашего времени в чем заключается? 마태복음 25장 열 처녀의 비유에 나와 있는 것처럼 Вот как написано в притчах о 10 девах от Матфея 25, 어리석은 5 처녀도 졸고 자고 있어요. неразумные 5 дев тоже уснули, 그런데 дремали 놀랍게도 и 슬기로운 уснули. 5 처녀도 다 졸며 자고 있어요. Но что удивительно, остальные 5 мудрых дев тоже они уснули. 다 졸며 자는 시대에 우리가 살고 있다는 걸 알아야 И мы 됩니다. должны знать, что мы живем как раз в то время, когда все дремлют и спят. 시대의 흐름에 따라서 우리도 졸고 자야 될까요? А что, зависимо от этого тренда этого времени, мы тоже должны спать, дремать сейчас? 현대 그리스도인의 모습은요. Ведь современный облик христианина 요한계시록 3장 1절의 표현과 거의 같아요. очень схож с выражением, что написано где? 3장 계시록 3장 1절에 Как 3.1 Откровение Иоанна.
내가 네 행위를 아노니 Знаю дела твои. 네가 살았다 하는 이름은 가졌으나 죽은 자로다. Ты говоришь, что жив, но ты мертв. 살았다고 Что 말들을 하고 ты 있는데 다 носишь 죽었어요. имя, будто жив, но на самом деле ты мертв. 이거 우리 시대 그리스도인들의 모습이고 우리의 모습이 Вот это и 맞아요. облик как раз христианин нашего времени, это на самом деле наш облик. 요한계시록 3장 И Откровение Иоанна 3, 요한계시록 3장 15절에서 19절입니다. с 15 по 19 стихи. 3 глава Откровений, с 15 по 19 стихи читаем. Нашли, да? 277 страница, читаем. «Знаю твои дела, ты не холоден, не горяч. О, если бы ты был холоден или горяч, но как ты тепл, а не горяч и не холоден, то извергну тебя из уст моих. Ибо ты говоришь, я богат, разбогател и ни в чем не имею нужды, а не знаешь, что ты несчастен и жалок и нищ и слеп и наг. Советую тебе купить у меня золото огнем очищенное, чтобы тебе обогатиться, и белую одежду, чтобы одеться, и чтобы не видна была срамота наготы твоей, и глазною мазью помажь глаза твои, чтобы видеть. Кого я люблю, тех обличаю и наказываю, и так будь ревностен и покайся». 자, 살았다 하는 이름은 가졌지만 죽은 자인데 Ты носишь имя, будто жив, но ты мертв. 자, 여기 또 다른 종류의 사람이 Вот есть 있어요. другая категория людей тут. 미지근하지도 차갑지도 않아요. Что как ты тепл, не горячий, не холоден. Ты теплый. 이런 신앙입니다. Вот такая вера. 그리고 Так. 또 한 가지 종류는요. А еще одна категория. 나는 부자라고 Я 생각해요. богат, человек думает. 내 믿음이 좋다, 옳다고 생각을 Что 하는 моя 거예요. вера замечательная, правильная. 여러분 믿음이 옳다고 생각하십니까? Вы тоже считаете, что у вас вера правильная? 이 교회가 여러분을 옳은 방향으로 인도한다고 생각하십니까? Считаете ли вы, что эта церковь ведет вас в правильном направлении? 그렇다면 Тогда 옳은 행위가 나와야 должны и 되잖아요. добрые, тогда и правильные поступки должны, да, исходить от вас. 여러분 믿음이라는 거는 Вы знаете, вот вера 입술로 동의하는 것으로 그치지 않는 не 거예요. заканчивается только тем, что ты согласен там устами на словах. 우리가 입술로는 얼마든지 사도 바울처럼 살 수 있어요. Устами 입술로는. можно сколько угодно жить и походя на апостола Павла. 근데 실제 как будто бы мы 삶은요, Павлы, 실제 삶은 그렇지 않을 но- 수도 있다는 걸 아셔야 Но 됩니다. часто бывает так, что реальная жизнь не соответствует 여기 этому. 라오디게아 교회는요 생명이 있는 교회예요. Вы смотрите, Ладикийская церковь – это церковь, где есть жизнь. да? 거듭난 사람들이 모여 있다고요. Она состоит из рожденных свыше 그런데 людей, 미지근해요. но она теплая. 그리고 스스로 자기 Да. 믿음에 취해 있어요. И сами они упиваются своей верой. 나는 부자라고 생각을 하는 거예요. Они думают, что мы богаты там. 그런데 Но 사람의 판단은 중요하지 않아요. человеческое суждение, оно не важно. 우리의 구원과 우리의 믿음과 우리의 모든 신앙생활은 결국은 그리스도의 심판대 앞에서 판단받게 될 겁니다. Когда-то мы перестанем перед судилищем Христом, и вся наша жизнь, наша вера, наше суждение, они ведь будут судимы. 야고보 사도의 말처럼 Как апостол Яков 우리는 говорил, 법을 세운 사람도 아니고 우리는 재판관도 아니에요. мы не те, которые установили законы, и мы не судьи. 주님 앞에서 반드시 공정한 평가를 받게 될 건데 А непременно перед Господом мы получим справедливую оценку. 여기 말하면은 И как здесь написано, 자기는 부족한 것이 없대요. он говорит, что он ни в чем не 그 нуждается. 하나님은 뭐라고 А 얘기하셔요? что же Бог говорит 네 тебе? 곤고한 것과 가련한 것과 가난한 것과 눈먼 것과 벌거벗었다고 Они 얘기하잖아요. знают, что ты несчастен, жалок и нищ, и слеп, и наг. 자, 벌거벗었다 그 말이 무슨 Что 말이에요? означает, что наг? тут? 구원받은 사람다운 행위가 하나도 없다 그 То есть 말이에요. имеется в виду, что нет ни одного поступка, который бы соответствовали спасенному человеку. 마치 Да? 롯과 같은 거예요. Как будто как Лот. 그리고 가난해요. Еще нищий. 뭐가 가난하다는 거예요? В каком плане он нищий? 말씀이 없어요, 말씀이. Слова нет у него, нет слова. 아무것도 가진 게 없어요. Ничего не имеет. 그러니까 전도할 때도요. И поэтому, когда он уже проповедовать, 하나님의 말씀을 전하는 것이 아니라 вместо того, чтобы проповедовать Слово Бога, 자기 생각을 얘기를 해요. 자꾸. свои мысли там он говорит, о своих 여러분, мыслях. 내 생각과 내 의견은 아무런 힘이 없습니다. Но мои мысли, мои мнения не имеют никакой силы. 어디에 힘이 있어요? А где сила? В 하나님 чем? 말씀이 이러하시다라고 얘기를 해야 되는 Нужно 거예요. говорить, что вот Слово Божие вот такое. 그 하나님의 말씀을 성령께서 검처럼 사용하셔서 믿지 않는 자의 마음을 베시는 И 거거든요. нужно, чтобы Дух Святой использовал это слово как меч духовный, чтобы этим словам просто
отсекать что-то. 말씀 듣자가 중요한 게 아니에요. И важно не то, что приглашать человека слушать слово или послушай 왜 слово. 들어야 되는데 왜? А вот для чего он должен послушать это слово? 정확하게 да? 이유를 제시를 해야죠. Четко нужно сказать причину. 여러분 생각 말고요. Не своими 성경에 мыслями. 기록된 말씀으로 제시를 Да? 하라고요. Нужно использовать слово, находящееся в Библии. 그런데 말씀이 없어요. А когда слова нет у тебя, 주일에 우리가 말씀 왜 한 구절씩 для чего мы по 외우는데요? каждому новому стиху заучиваем по воскресеньям? 말씀이 성령의 검이기 때문에 그러는 Потому 거예요. что слово это меч духовный. 아니 전쟁터 해가지고 칼을 딱 뽑아야 되잖아요. И когда бывает в бою, да, он должен вынуть нож из ножна, да, 근데 из меча. 칼날이 무디면은 А 어디다 когда 쓰냐고요? меч тупой, на что он будет годен? 적군을 향해서 활을 쏘려고 탁 잡았는데 Ты взялся за стрелу, чтобы пустить в сторону 뒤로 врага. 쏘놓으니까 화살통에 화살이 하나도 없네요. Хотел взяться в колчане, хочешь найти вот эту стрелу, а там ни одной стрелы 이 нет. 말씀 없는 그리스도인들이잖아요. Поэтому человек, это христианин, не имеющий слова. 우리가 아무 생각도 없이 주일에 말씀 한 구절씩 암송합시다 이렇게 한 거 Мы же 아닙니다. не бездумно приглашаем каждое воскресенье заучивать эти стихи. 화살통에 화살이 하나도 없으면 어떻게 전쟁을 Если в 하냐고요. колчане нет ни одной стрелы, как идти на войну? 가난해요. Нищий поэтому. 그러니까 불쌍한 거예요. 사실은 И 구원을 поэтому 받았는데도. жалкие мы, даже если получили спасение, 그래서 жалкие. 하나님께서 해결책을 제시를 한 И 거예요. поэтому Бог предлагает вот это решение проблемы. 내가 너를 고난하노니 Я советую тебе 내게 불로 연단한 금을 사라 그랬어요. купить у меня золото огнем очищенное. 베드로 사도는 금을 믿음하고 비교를 하고 Вот 있거든요. как раз апостол Петр, Петрова, а не Иоанне, Петро. апостол Петр сравнивает меч с верою. 고난을 통과한 믿음이에요. То есть 고난을 это 통과한 вера 믿음. через скорби, да, 구원 высказанная 얻은 вера. 믿음이라면 Если действительно спасенная вера, 이 세상을 살 때에 пока живем в этом мире, 반드시 여러 가지 핍박과 어려움을 겪을 수밖에 없어요. нам остается ничего, как проходить через разные трудности, может быть, гонения, преследования. 그래서 불과 같은 시련이라는 것이 있는 겁니다. Поэтому есть такое испытание как в виде огня. 그래서 크고 작은 불시련을 통해서 우리는 점점 더 깨끗해지는 И 거예요. поэтому через вот эти испытания огнем, большие или маленькие, мы постепенно очищаемся. 핍박받거나 고난이 없는 그리스도인은 존재하지 Не 않습니다. 여러분. существует христиан на этой земле, у которых не было бы гонений, скорбей, 나는 трудностей. 다 편하다고요. 믿음 갖고 사는데 Вот я живу с верой, у меня все благополучно, все. 그럴 리가 없어요. Нет, такого не может быть. 다 편할 수 없습니다. Не может быть, чтобы все было хорошо, 무언가 комфортно. 무거운 짐을 가지고 있을 수밖에 없어요. 우리는 Ничего не остается нам, 개인적으로도. как каждому человеку, нести какой-то тяжкий груз. 주변에 да? 반대, 핍박이 있을 수밖에 없는 Потому что 거예요. бывают какие-то гонения, недовольства со стороны других. 그런 가운데 우리가 Да? 깨끗해지는 거예요. Вот среди всего этого мы как раз 그냥 очищаемся. 나 구원 받았어요. 복음 믿어요. 이거 아닙니다. Это не просто вот я получил спасение, я верую в благую весть. 우리 믿음의 특징이 Ведь 뭐냐면 особенность нашей веры в чем? 계시 종교거든. То 계시. есть вера основана на откровении. 하나님이 열어서 우리에게 진리를 보여주시는 Когда 종교예요. Бог показывает нам что-то, 사람 истину, 편에서 да? 찾아가는 것이 아니고 Открывает и показывает истину. Не мы сами ищем эту 하나님이 истину. 우리에게 찾아오셔서 진리를 열어서 보여주시는 Это 거예요. сам Бог приходит к нам, открывает и показывает истину. 그래서 다른 거짓된 종교하고 다릅니다. Поэтому мы отличаемся с такой ложной верой религии. 그리고 우리에게 말씀을 주셨는데 Итак, нам дано слово. 두 번째 특징이 И 뭐냐면 вторая особенность в чем? 기록된 이 말씀이 우리의 일상생활에서 실제로 체험이 된다는 거예요. То есть вот это написано Слово Божие, да, является для нас жизненным опытом. То есть мы испытываем, переживаем это Слово своей жизни. 여러분이 경험한 것은요. Вот ваши опыты. 시간이 얼마가 지나도 생생하게 말할 수 있어요. Да, допустим, если мы это пережили, это слово пройдет много времени, но вы можете живо все это вспомнить, рассказать другим 내가 людям. 경험했으니까. Поскольку я сам это пережил. 근데 하나님께서 우리 삶 속에 성경에 기록된 이 말씀을 우리의 삶 속에 실제로 경험하게 하셔요. Но Бог делает так, действительно, чтобы это написано слово мы в своей жизни переживали. 그래서 불로 연단한 금을 사라. Итак, купи золото огнем испытанное. 그 다음에 흰옷을 사서 입으라는 거예요. И чтобы еще белую одежду купили и 깨끗한 оделись. 행실이에요. 깨끗한 행실. Здесь имеется в виду наши чистые дела наши. 죄와 세상에서 철저하게 구별돼야 Чтобы 되는 четко 겁니다. отделились от греха, от этого мира. 새로운 피조물이니까 Новое творение ведь. 세상 사람들과 생각하는 것이 달라야 돼요. Мы должны уже отличаться, даже мысли, да, вот как мирские люди думают и как мы. 교회 안에서 크고 작은 일을 할 때도 세상의
세상의 방식으로 하는 것이 И 아닙니다. когда исполняем какое-то служение в церкви, большое и малое, мы не должны привлекать мирские 하나님이 методы. 정해주신 질서 속에서 Нужно быть в порядке, установленном 하나님 Богом, 말씀을 따라서 행하는 и 거예요. поступаем по Слову Божьему. 자, 흰 옷을 사서 입어라. Купить нужно белую одежду и одеться. 6월절 다음에는 무교절이에요. После 즉시 Пасхи тут же наступал праздник опресноков. 구원 받았으면 즉시 깨끗하게 사는 거예요. Имейте в виду, что если получил спасение, тут же живи чистой жизнью. 모든 잘못된 것 즉시 발견되는 И 대로 버려야 как 되는 только 거예요. 누룩을 обнаружим 버리는 что-то 것처럼. неправильно, мы даже тут же все это выбрасывать, как избавлялись тогда от 근데 закваски. 안 버리고 붙잡으면서 А когда не бросают, но держатся, 또 새로운 것도 붙잡아요. потом держатся еще за новое, 그러니까 여전히 더러워요. и поэтому 섞여가지고. все так же, он смешан, все такой же грязный. 하나님이 제일 싫어하는 게 혼합이거든요. Вот когда 혼합. больше всего Богу не нравится всякое смешение. 우리가 세상에 살지만은 Да, мы живем в этом мире, 세상과 우리는 но мы от этого мира 물과 기름이에요. должны отличаться, как 섞일 수 вода 없어요. и масло. Мы никогда не можем смешаться. 우리가 잠시 세상에 살지만 우리의 시민권은 하늘에 있습니다. Мы на некоторое время живем на этой земле, ведь наше жительство на небесах. 구원받지 않은 사람은 땅의 시민권이 У 있잖아요. неспасенных людей жительство или гражданство на этой земле. 하늘과 땅이 닿는 거 보셨습니까? Вы видели, чтобы вот небо соприкасалось с землей? 내 제일 친한 친구가 누구예요? Самый мой близкий друг кто? 거듭난 사람입니까? 세상 Он 사람입니까? рожденный свыше человек, либо мирской человек. 세상 사람들과 마음 깊은 속까지 다 교제가 잘 되십니까? У вас хорошо получается общение до глубины души с человеком, который относится к этому миру. 내 가족이어도 그거 잘 안 돼요. Даже если это член моей семьи, все равно не должно получаться 섞이지 хорошо. 않습니다. Мы не смешиваемся. 그래서 Поэтому 깨끗해야 되는 거예요. мы должны 깨끗하게 사는 거. очищаться, жить чистой жизнью. 그 다음에 안약을 사서 Затем купи глазную 잘 мазь, 보이도록 하라 да, и 그랬잖아요. помажься, чтобы хорошо видеть, сказано. 사람의 눈 중요합니다. Да, зрение у человека очень важно, глаза. 무엇을 보고 무엇을 읽느냐가 아주 중요한 И 거예요. очень важно, ну, что ты видишь, что ты читаешь. 그럼 안약에 해당하는 것이 뭐 눈을 깨끗하게 하는 게 뭐겠습니까? Тогда что же относится к глазной мази, которая очищает глаза наши? 성경이에요. 하나님의 Это 말씀이에요. Библия, Слово Божие. 진리로 우리를 거룩하게 하신다고 Сказано, что Он 말씀하셨거든요. истинно освещает 우리가 нас. 말씀을 읽고 듣는 가운데 더러운 것들을 버릴 수가 있는 거예요. Когда мы читаем что-то, слушаем из Слова Божия, да, мы можем отбросить всякое скверное, 이 грязное. 말은 무슨 말이에요? И это о чем говорит? 라우디게아 교회 너희 처음부터 Да. 다시 시작하라 그 Вот 말이에요. эти слова, обращенные к Лаодикийской церкви, то есть начинай сначала. 너 언제 구원받았다고 그런 얘기 하지 말고 Хватит говорить о том, что ты когда-то 너 получил спасение. 미지근하게 살고 있는데 Ты сейчас теплый, живешь теплой 네 믿음 жизнью. 좋다고 얘기하고 니네 교회 잘났다고 Ты 얘기하는데 хвалишься, что у тебя вера хорошая, церковь замечательная. 당장 입 닫고 너 갓 구원받은 사람처럼 새롭게 살아라 그 Тут же 말이잖아요. закрой уста и живи так, как будто ты недавно получил спасение. 이것이 Живи 우리가 해야 заново. 될 일이에요. Вот что и мы должны 그러면서 делать. 이 교회에 무슨 얘기를 하셨습니까? Далее, что сказано этой церкви? 내가 너희를 사랑한다는 거잖아요. 사랑하는 자를 책망하고 징계한다. О любви также, да? Вот кого любви, говорит, обличаю и наказываю. 네가 열심을 내라 회개하라 이렇게 했잖아요. Итак, будь ревностен и покайся. Вот так сказано. 우리 시대에 열심 없어요. Вот в наше время нет этой ревности, усердия. Нет. 회개도 안 해요. И не каются люди. 구원받기 위한 회개는 필요하다고 얘기하지만 자기 삶 속에서 회개를 안 합니다. То есть мы говорили, да, покаяние 그대로 살아요. нужно для получения спасения. Что касается покаяния, вот это в нашей жизни же последующей, мы не делаем этого. 그대로 Живем как 살고 есть. 그대로 모임 가운데 모여 같이 Все так 와요. же живем, все так же приходим на собрание без всяких раскаиваний, 여러분, покаяний. 정직하게 Но 말하면 если честно сказать, 이 모스크바 교회 в этой московской церкви 복음의 역사가 우리 안에서 약화되고 있고 그치고 있습니다. действие благой вести, да, оно ослабевает, иногда даже заканчивается. 우리 죽어가고 있다는 거 아십니까? Знаем ли мы, что мы умираем, 살아있다면 но если уже живы, 생명의 역사가 있어야 될 거 아니에요. тогда давайте показывать действию жизни. 물론 Да. 1차적인 책임 저한테 있습니다. Конечно, первая ответственность лежит на мне. 그렇지만 우리 모두의 책임이기도 Тем не 해요. менее, это не говорит о том, что нет ответственности на остальных. 우리는 죽어가고 있습니다. Мы умираем. 이것이 우리의 진실이에요. Это правда наша. 부정할 수 없어요. Мы не можем уже отрицать это. 우리는 죽어가고 있습니다. Мы умираем. 가슴 아픈 일 아닙니까? Разве не должно болеть сердце из-за этого?
열심을 내고 회개해야 될 사람은요, 저와 여러분이에요. Вот как раз кто должен быть ревностным и каяться, это я и вы все. 시대를 탓할 일이 아니에요. Не будем обвинять время, эпоху. 무엇이 옳은지 잘 분별해서 Самим нужно четко уметь различать, что правильно. 곧은 길로, 선한 길로 다시 가야만 되는 И 거예요. нужно опять идти, снова идти по правильному. 성령의 역사가 доброму пути. 그칠 때에 А когда будет закончиться действие Святого Духа, 우리가 이 땅에서 존재해야 될 이유도 없는 겁니다. там уже не 사실은. нужно будет и надобности жить на этой земле фактически. 그래서 마지막 남은 복음의 불씨 꺼트리면 안 Поэтому 됩니다. давайте вот не угашать вот это последний огонь, вот это, или искру благой вести. 성령을 소멸하지 말라 그랬잖아요. Духа Святого не угашайте, 성령이 сказано. 없어지는 것이 아니고 Это не значит, что Дух Святой исчезает. Да? 성령의 역사가 약화되고 사라져가 버려요. Имейте в виду, что действие 그거 하지 말라 Святого 그 말이에요. Духа, да, она ослабевает, исчезает. Вот это не должны допускать. 자, 봄이 되면은요. При наступлении весны 우미 돋고 싹이 나잖아요. почки появляются, зелень, всходы. 우리도 Также и мы, 봄을 맞이할 때마다 каждый раз встречая весну, 우리도 새로워져야 된다는 생각을 해야 да, 됩니다. мы должны обновляться. Давайте думать об этом. 죄인 하나가 회개하면은 하늘에서 회개할 것 없는 99을 인하여 기뻐하는 것보다 더 기뻐한다 그랬잖아요. Когда один грешник покается, будет большая радость на небесах, да? Огромная радость будет. 하나님이 요나를 책망하는 것처럼 Вот так же, как Бог обличал Иону, 이야기의 결론을 안 맺으신 것은 почему вот этот рассказ не имеет продолжения? 이 마지막 시대의 교회에 있는 우리를 권면하고 책망하시기 위함이라고 На самом 생각합니다. деле, чтобы люди, сейчас живущие в последние времена, чтобы церковь, да, вот, назидалась через это, и идет обличение 우리의 нас. 생각과 행실을 바로잡을 필요가 И 있습니다. поэтому стоит поставить на правильное русло наши мысли, наши дела. 우리는 하나님의 기쁨을 위해서 존재합니다. Мы существуем для радости Божией. 내가 복음을 전하는 일에 최선을 다하는지, Вот делали ли все возможное от себя для того, чтобы благовествовать? 우리가 복음을 전하는데 최선을 다하는 교회인지 На самом деле наша церковь, которая стоит в авангарде для 분명하게 благовествования, 판단하고 даем четкую оценку всему этому, 열심을 내고 회개할 필요가 и 있어요. стоит нам быть ревностным и покаяться. 하나님 앞에 섰을 때 부끄럽게 되면 안 됩니다. Чтобы не было стыдно, когда предстанем перед Господом. 자, 며칠 뒤로 이제 Через 전도 несколько 집회가 дней 다가와 у нас 있네요. семинар уже на той неделе будет. 남은 시간 많지 않지만 Мало 최선을 времени осталось, 다해서 но давайте приложим еще усилия. 복음 전하는데 온 마음을 Да. 하나로 모았으면 Все свое 좋겠습니다. сердце приложим к тому, чтобы благовествовать. 같이 기도하겠습니다. Давайте завершим молитвой. 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Боже. 저희들 구속하시고 주님의 몸된 교회 가운데 참여케 하심을 Благодарим, 감사합니다. Господь, что Ты искупил нас и сделал нас причастниками Церкви Твоей Божией, являющейся телом Христовым. 구원의 은혜를 깊이 생각하고 나아갈 바를 생각하도록 Помоги нам, 도와주시옵소서. Господь, каждый раз задумываться о благодати спасения и как нам дальше жить. 저희를 통해서 성령의 역사를 그치지 마시고 우리 안에서 새로운 역사가 일어나도록 은혜 베풀어 Дай Твою 주시옵소서. благодать, чтобы у нас не прекращалось действие Святого Духа, чтобы оно продолжалось. 이 교회를 통해서 주님이 예비하신 일들 속히 이루어 가시옵소서. И все, что Ты 이루어 приготовил, 주시옵소서. Господь, через нашу церковь, пусть оно быстрее сбудется. 새롭게 회개하는 심령으로 새롭게 신앙생활을 해 나갈 수 있도록 일깨우시고 도와주시옵소서. Пробуждай нас, Господь, и помоги нам, Господь, чтобы где-то мы заново начинали нашу духовную жизнь, было и покаяние. 우리를 구속하시고 부활하신 И 주 во имя 예수님 이름으로 искупившего 기도드립니다. нас и воскресшего Господа Иисуса возлагаем эту молитву. 아멘. Аминь.